하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя, 저희에게 구속의 은혜를 베푸시고 천국의 백성으로서 살아가도록 인도하여 주셔서 감사합니다. мы благодарим Тебя, Боже, за то, что Ты излил на нас благодать спасения нашего. И также, Господи, Ты нас признал как народ Твой и дал нам спасение и надежду на Царствие Твое. 또한 주님의 교회 가운데 참여해서 주님의 은혜를 계속해서 알아갈 수 있도록 도와주셔서 감사합니다. Также мы благодарим Тебя, Боже, за то, что Ты нас привел в Церковь Твою, чтобы мы, изучая Слово Твое, еще больше и больше познавали благодать Твою. 주님 다시 만나는 그날까지 우리의 남은 삶이 주님께 영광이 될 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Действуй же среди нас, Господи, чтобы до дня встречи с Тобою вся наша жизнь была во славу Твою. 연약한 육신으로 말미암아 죄와 시험에 들지 아니하도록 또한 지켜 주시옵소서. Также, Боже, оберегай нас, чтобы мы по слабости плоти своей и духа своего не могли подпасть ни под какие искушения и соблазны. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что в воскресный день Ты собрал нас всех вместе. 주님의 말씀을 통해서 더욱더 주님을 알도록 도와주시옵소서. Помоги же, Боже, через Слово Твое еще больше познавать Тебя. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также, Боже, посети наши церкви, которые находятся в разных регионах страны, и им даруй, Боже, слова, необходимые для них. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 말씀으로 채워 주시옵소서. Также наполни Словом Своим братьев и сестер наших, которые по разным причинам не смогли прийти на это собрание. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Мы просим, чтобы в этот час Дух Святой, пребывая среди нас, действовал и именем Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего и сейчас живого, мы возносим эту молитву. Аминь. 성경 이사야 성경입니다. Откроем Слово Божие, книга пророка Исаии, 이사야 성경 52장입니다. 52 глава. Исаия, 52 глава. 이사야 성경 52장 13절입니다. 13 стих, 724 страница. Книга пророка Исаии, 52 глава, 13 стих, 724 страница. 53장 끝까지 읽어보겠습니다. И до конца 53 главы, всю 53 главу, все вместе прочитаем. «Вот раб мой будет благоуспешен, возвысится и вознесется и возвеличится. Как многие изумлялись, смотря на тебя, столько был обезображен паче всякого человека лик его, и вид его паче сынов человеческих. Так многие народы приведет он в изумление, цари закроют пред ним уста свои, ибо они увидят то, о чем не было говорено им, и узнают то, чего не слыхали. Кто поверил слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня, ибо он зашел пред ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. Но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но он изъявлен был за грехи наши, мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно, и не открывал уст своих, как овца веден был он на заклане, и как агнец перед стригущим был безгласен. Так он не отверзал уст своих.
От уст и суда он был взят, но род его кто изъяснит? Ибо он отторгнут от земли живых, за преступление народа моего претерпел казнь. Ему назначали гроб со злодеями, но он погребен у богатого, потому что не сделал греха и не было лжи в устах его. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою его. На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими, и сильными будет делить добычу за то, что предал душу свою на смерть. Их злодеем причтен был, тогда как он понес на себе грех многих, и за преступников сделался ходатаем. 우리가 읽었던 이 본문은 모든 그리스도인에게 굉장히 유명한 본문입니다. Тот контекст, который мы только что прочитали, он очень знаменит для всех христиан. 그 몇 년 전에 미국의 멜 깁슨이라는 영화 배우가 이 장을 근거로 해서 그리스도의 순환이라는 영화도 만들었어요. И вы знаете, да, американского кинорежиссера и актера Мел Гибсона, который, основываясь на этой как раз главе книги пророка Исаии, он фильм создал под названием «Страсти Христовы». 시간 되시면 다시 한번 보시면 좋겠어요. Если будет у вас время, то, пожалуйста, просмотрите этот фильм. 또 우리 벤 구루라는 영화도 보셨어요 혹시? А может быть, вы видели еще такой фильм «Бен-Гур». 하여튼 다시 한번 보시거나 아니면은 보시지 않은 분은 틈을 내서 꼭 한번 보시기를 권면드립니다. Я увещеваю вас, рекомендую вам, чтобы вы еще раз посмотрели, а если кто-то не видел, то посмотрите обязательно. 그 배너라는 소설을 쓴 작가는 И тот, кто написал рассказ Бен-Хо, то есть Бен-Гур по-русски. 성경을 철저하게 부인하던 사람이었어요. Это был человек, который отрицал Библию. 부인하고 Отрицал и отрицал. 그리고 계속해서 조사해 본 겁니다, 성경을. И для того, чтобы уличить Библию, он стал исследовать. 그리고 성경이 사실이라는 것을 인정하게 됐고 И он признал, что Библия – это правда, 마침내 구원을 받은 사람이에요. и он получил спасение. 자기가 얻은 그 구원의 은혜, 자기가 알게 된 이 성경을 어떻게 표현할까? И поэтому благодать, которую получил, и спасение, которое я получил, как это обозначить? 그래서 벤허라는 소설을 쓴 겁니다. И 소설. поэтому он написал рассказ «Бен-Гур». 그래서 이것이 영화로 만들어진 И 거예요. это все было поставлено на фильм. 자, 멜 깁슨은 천주교 신자거든요. А Мел Гибсон, он был пуританец, 아니요. 가톨릭. католик. 예. 그래서 그 영화 자체가 조금 카톨릭의 색채가 입혀져 있는 것은 맞지만 И поэтому то, что окраска католическая там видится, 그럴지라도 우리가 정말로 보고 한 번쯤 생각해 볼 만한 좋은 영화니까요. 좀 но тем 보셨으면 не 좋겠어요. менее, это фильм, который можно посмотреть и поразмыслить. 그래서 이제 우리 지금 이사야 성경을 읽었는데 Мы сейчас прочитали книгу пророка Исаии. 이사야 성경은 성경 전체의 권수와 장이 똑같다는 거 아시죠? Вы знаете, что книга пророка Исаии, она содержит столько же глав, сколько вообще книг Библии. 66장으로 돼 있어요. 66. 66 глав. 그래서 구약 성경이 39권이고 신약 성경이 27권이잖아요. Ведь Библия состоит из 구약 성경 39 신약 성경 ветхозаветных 27권. книг и 27 новозаветных книг. 그래서 40번째 책 마태가 기록한 책에서부터
복음이 구체적으로 모습을 드러내잖아요. И начиная с 40 книги, это благовестие от Матвея, благая весть начинает проявляться. 마찬가지로 이사야 성경 40장에서 И точно так же книга пророка Исаии, начиная с 40 главы, 복음이 на타납니다. начинается благовествование. 그래서 이사야 성경은 크게 39장까지가 전반부, И поэтому книга пророка Исаии, 39 глав, это половина книги, 그다음에 первая 40장부터 часть. 66장까지 27장이 후반부예요, 후반부. А вторая часть, начиная с 40 главы по 66. 성경의 구성하고 아주 То есть 똑같아요, 사실은. разделение такое же, как у Библии. 자, 어찌됐든 그 후 40장부터는 Как бы то ни было, но начиная с 40 главы, 하나님의 백성에게 하나님의 심판이 내려질 것을 예언하고 있습니다. пророчествуется о том, что на народ Божий изольется суд Божий. 그리고 멀지 않아서 바벨론의 포로로 잡혀갈 것이라는 내용을 예언하고 И 있습니다. также пророчество о том, что недалек тот час, когда будут они в плену у Вавилона. 그러니까 하나님의 백성들에게 굉장히 어둡고 우울한 상황이 펼쳐지고 있는 거예요. То есть для народа Божьего было такое вот недобрая весть, очень такое темное время предречено. 그런데 그 어두움 가운데서도 한 가지 희망이 솟아납니다. Но и среди такой тьмы есть один просвет, 이사야 성경 надежда. 후반절을 읽어보면은 어떤 사람의 모습을 설명을 하고 있어요. 어떤 Потому 사람. что если прочитаем вторую часть книги пророка Исаии, то видим, говорится о каком-то человеке, о 그런데 неком 매우 человеке. 강력한 모습을 나타냅니다. То есть 강력한 인상을 주는 거예요. о сильном человеке говорится. 그러니까 그 하여튼 강력하게 우리 마음 가운데 인상을 심어주는데요. И этот образ сеется в наших сердцах. 보통 이사야 성경 후반부에는 종의 노래라고 불리우는 것이 네 군데 있다고 얘기합니다. 종의 노래. И в книге пророка Исаии во второй части 4 говорится о песне раба. 그래서 이사야 성경에는 고난받는 종으로서의 예수님의 모습이 예언이 돼 있는 거예요. И в книге пророка Исаии есть пророчество о Иисусе Христе, рабе, который будет страдать. 그래서 이사야 성경 42장에 있고요. 42 главе книга 그다음에 пророка Исаии, 49장에 있고요. и 49 главе, 그리고 50장에 있어요. и 50 главе. 어떤 종에 대한 예언, 노래가 담겨 있는 겁니다. Пророчество о рабе, то есть песнь о рабе. 그리고 우리가 오늘 읽었던 부분이 네 번째로 나타나는 종의 노래예요. И сегодняшний контекст также является песней о рабе, которую мы прочитали, это 4-я песня. 물론 이 고난받는 종이 예수라는 사실을 우리는 잘 알고 있습니다. А мы прекрасно знаем, что этот раб, который страдает, он и есть Иисус Христос. 우리는 3주 전부터 모든 이름 위에 뛰어난 이름, И мы 3 недели назад уже начали занятия на тему имя, которое превыше всех имен. 그래서 예수님 성경에 기록된 예수님의 이름을 통해서 예수님이 누구이고 어떠한 일을 하셨는가를 살펴보고 있습니다. И мы рассматриваем, исходя из Библии, по имени Иисуса Христа, кто такой Иисус Христос. 우리가 설교 내용 전체를 이해할 수는 없더라도 Если даже мы не можем понять все содержание Библии, 우리가 어떤 내용으로 살펴봤는지는 좀 기억을 했으면 좋겠어요. но тем не менее хотелось бы, чтобы вы хотя бы помнили о том, на какие темы мы размышляли. Какое содержание было. 여자의 후손이라는 이름으로 살펴봤고 Первое – это под именем Иисус Христос, под именем семя жены. 선지자로 오신 예수님, Иисус Христос, который пришел как пророк, 제사장, первосвященник. 왕으로 오신 예수 그리스도. Иисус, который придет в царском виде. 그리고 어제는 우리가 성경에서 자주 부딪히는 인자로서 오신 예수 그리스도가 누구인가를 А вчера 살펴봤습니다. мы рассматривали часто встречающееся в Библии слово Иисус Христос, Сын Человеческий.
설교로는 7번째고 И проповедь наша по занятию нашему седьмое занятие. седьмое. 주제로는 오늘이 6번째입니다. А по теме это шестая тема. 그래서 오늘 프로그램 보시면은 И если вы посмотрите на программу, то есть на новости из церкви, которые у вас 설교 есть, 제목이 наверное, 길게 적어져 있어요. 길게. тема проповеди очень длинная. 모든 이름 위에 뛰어난 이름하고 6하고 적어졌죠. 6. Имя превыше всякого имени. И должно быть цифра 6, но нет, наверное, да? 6번째 주제다 그 말이에요. Это означает, что шестая тема. 예수 그리스도 고난 받는 종이라는 제목으로 오늘 살펴보려고 하는 Мы 거예요. рассматриваем шестую тему Иисус Христос, раб страдающий. 자, 그래서 우리가 읽었던 본문은 고난 받는 종의 모습을 잘 드러내고 있습니다. И наш контекст очень хорошо показывает нам образ раба страдающего. 그런데 처음 시작이 고난 받는 모습이 아니고 매우 영광스러운 모습이에요. Но первые стихи, они говорят, но не о рабе страдающем, а наоборот, о почетном, о славном облике. 13절에 보면은 В 13 стихе. 보라 내 종이 형통하리니 Вот раб мой будет 받들어 благоуспешен, 높이 들려서 지극히 존귀하게 되리라. возвысится и вознесется и возвеличится. 이사야는 하나님으로부터 한 종에 대한 말을 들었습니다. Исаия от Бога услышал об одном рабе, 이 종은 매우 형통한 종이 될 것이고 что этот раб будет успешен, 지극히 높이 받들려서 사람들에게 존귀함을 입는 종이 될 것이다. и он будет рабом, который возвысится, вознесется и возвеличится перед людьми. 그런데 그 다음 절에 보면 놀랍게도 이 종은 고난 받는 자가 되는 거예요. Но в следующем стихе удивительнейшим образом, но этот раб будет страдающим рабом. 자, 14절에 보면은 В 14 стихе 그런데 그 얼굴이 타인보다 상하였고 сказано, что обезображен, столько был обезображен. 그 모양이 인생보다 상하였기 때문에 사람들이 그를 보고 놀랬다 그랬어요. И вид его паче сынов человеческих, поэтому люди, глядя на него, изумлялись. 자, 그래서 여기 보면은 매우 존귀한 자인데 고난을 받게 된다는 얘기가 지금 기록이 돼 있습니다. Здесь написано о том, что он такой человек, который вознесется, возвеличится, но тем не менее он будет страдать. 그 다음에 이제 15절에 보면은 А в 15 стихе, 이제 후에는 после же, 이 고난 받는 종이 이스라엘만 놀래키는 것이 아니고 열방을 놀라게 할 것이다 그랬거든요. затем он не только народ израильский изумит, но он приведет в изумление многие народы. 온 세상 사람들이 놀래고 온 세상 사람들이 이 종 앞에서 입을 다물게 될 것이다. И сказано, цари закроют пред ним уста свои. 그들은 역사 속에서 한 번도 전파되지 않은 것들을 보게 될 것이다 그랬어요. То есть, и далее сказано, что они узнают то, чего не слыхали. 듣지 못한 것도 깨닫게 될 것이다 И 그랬거든요. о чем не было говорено, они узнают. 예수 그리스도의 구속의 복음을 말하는 겁니다. То есть говорится о благой вести, о спасении Иисуса Христа. 그래서 존귀하지만은 고난 받는 자로 오는 거예요, 먼저. И поэтому прежде всего он придет, хотя он почтенный, но он придет для страданий. 역사 속에서 이러한 인물이 나올 것이라고 예언이 돼 있는 겁니다. Пророчество о том, что в истории человечества придет такая личность. 예수님은 이사야의 이 예언한 이후에 700년 뒤에 이 땅에 오셨어요, А 사실은. Иисус Христос через 700 лет после того, как Исаия пророчествовал об этом, пришел на эту землю. 자, 이 이야기가 계속이 되면서 이 종이 멸시를 받아서 버림을 받게 될 것이다. И далее говорится о том, что этот раб, он будет уничижен и он будет наказан. 여러 가지 고통을 당할 것이다. То есть он многие мучения пройдет. 자, 이사야 성경 53장 3절 읽어보세요. 같이 Давайте 읽어봅시다. 3 стих вместе прочитаем. 53 глава, 3 стих читаем. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. 이 존귀한 하나님의 종이 쓰레기 취급을 받았다. 한마디로 얘기하면 이렇게 말할 수 있어요. И такой вот почтенный в глазах Бога человек, он был презрен, умолен, как ссор.
그런데 Но, 진실이 드러나고 있어요. 진실. но истина здесь открывается. 왜 이 종은 이렇게 고난을 받았는가? Почему этот раб вот так страдал? 자신의 잘못 때문이 아니고 Не за свои поступки. 다른 사람의 죄악 때문에 이와 같이 고난을 받는다고 기록이 되어 있습니다. Написано о том, что он за грехи других людей, он вот так страдал. 사람들을 대신해서 벌을 받고 있는 거예요. То есть вместо других людей он принял такое вот 이것이 мучение. 4절부터 6절까지의 내용이에요. 53장. Об этом сказано, начиная с 4 по 6 стихи 53 главе. 4절에 보면은 В 4 стихе. 그는 우리의 질고를 지고 Он взял на себя наши немощи 그다음 우리의 슬픔을 당했고 и понес наши болезни. 5절에 보면은 А в 5 стихе. 그가 찔리는 것은 우리의 허물 때문이고 Но он изъявлен был за грехи наши 5절에 보면은 그가 상함은 우리의 죄악 때문이고 и мучим за беззаконие наши. 즉 자신 때문이 아니고 우리 때문에 이와 같은 것을 당했다고 지금 기록을 하고 있는 То есть 거예요. здесь написано, что не за свои поступки, а из-за нас. За нас он вот так страдал. 10절, 11절도 보면 마찬가지입니다. То же самое говорится в 10-11 자, стихах. 10절 읽어보시면 Давайте, если прочитать 10 стих, читаем 10 стих. «Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет душу, жертву милостивления, он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою его». 자, 여기 보면은 그가 고난을 받으시죠. Мы видим, что он был поражен, то 그래서 есть страдания 하나님께 перенес. 우리를 대신해서 사람들을 대신해서 속건 제물로 드렸다. 그래서 속건 И 제물 드릴 сказано, 것이다. что Бог предал его в жертву умилостивления. 속건 제물이 뭐죠? А что такое жертва умилостивления? 레위기 5장에 자세히 나와 있어요. Об этом в книге Левит, 5 главе подробно описано. 사람들의 허물 때문에 하나님께 드리는 제사예요. 허물. Это жертва, которую приносят за грехи, за пороки человеческие. 자, 그런데 여기는 속건 제물이라고 했는데 И здесь сказано, что жертва умилостивления. 사람들의 죄를 위해서 드리는 제사가 두 가지가 있거든요. Есть два вида жертвоприношений, которые приносятся за грехи человеческие. 레위기 4장에는 속죄 제사가 있고 И грехи очищения, которые приносятся для того, чтобы очистить людей, в Левит 4 главе. 레위기 5장에는 속건 제물이 있어요. И в 5 главе это жертва повинности. 속죄 제물은 우리의 죄를 위한 것이고 И первое, которое говорится, это жертва для очищения народа, 그리고 속건 제물은 우리의 허물을 위한 거예요. а повинности за наши пороки. 그래서 속죄 제물은 용서가 주된 것이고 용서의 강조점이 있는 것이고 И поэтому за преступление необходимо было получить прощение. Это прощение подчеркивается. 속건 제사는 배상, 우리의 잘못을 갚아주는 것에 강조점이 있는 거예요. А за беззаконие наше, за пороки наши, это для того, чтобы заплатить, возместить за это. 자, 이 고난 받는 종이 우리를 대신합니다. И раб, который вот так страдает, он вместо нас. 그런데 우리의 무엇을 대신하는 거예요? За какие наши грехи? 우리의 죄와 허물을 대신해서 За наши 이런 грехи 고난을 и 받았다는 пороки 얘기예요. он страдает. 그래서 여기 4절, 5절에 보면은 단어는 안 나와 있지만 속죄 제사를 드렸다는 것이 나와 속죄 제물이라는 것을 설명을 하고 있어요. 4 и 5 стихи как раз объясняют о том, что это и есть жертва умилостивления. 5절에 보면은 И в 5 стихе. 그가 찔림은 Но он изъявлен был. 못에 찔릴 것을 말하고 있는 겁니다. То есть говорится о том, что он будет распят на кресте. 우리의 허물을 위함이요. За грехи наши. 그 다음에 그가 상함은 우리의 죄악을 인함이라. И мучим за беззаконие наши. 자, 그래서 이것이 사실은요 속건 제사와 속죄 제사를 한꺼번에 얘기하고 То 있는 есть 건데 одновременно говорится о жертве повинности и жертве очищения. 6절에 보면은 А в 6 стихе 우리의
죄를 그에게 담당시켰다. 고난받는 그 종에게 И 맡기셨다고 하나님이 Господь 말합니다. возложил на него грехи всех нас, на раба страдающего Он возложил все наши грехи. 그래서 속죄 제물로 드린 거예요. 속죄 И 제물. поэтому Он и был жертвой умилостивления. 그리고 우리가 읽었던 10절에는 속건 제물로 드렸다는 거예요. 또 А в 10 стихе сказано о том, что Он принесен жертву умилостивления. 그래서 우리 외의 죄와 Прощение и 허물을 умилостивление. 위해서 대신 고난을 받을 거라는 얘기입니다. А это означает, что за наши грехи и за наши пороки Он будет вместо нас наказуем. 그런데 고난을 받은 다음에 После того, как Он перенес эти наказания, 이 종이 다시 높아집니다. раб этот будет опять возвеличен. 53장 12절 보시면 12 стих 53 главы, 12 стих. 그로 존귀한 자와 함께 분깃을 얻게 하고 «Посему я дам ему часть между великими, 강한 자와 함께 탈취한 것을 나누게 하리니 и сильными будет делить добычу». 자기 영혼을 버려서 사망에 이르게 하지만은 Хотя он отдает душу свою на смерть, 사람들에게 범죄자이기 때문에 그와 같은 일을 당했다고 헤아림을 받는다는 거예요. и он будет злодеем причтен, люди будут его считать, что он за грехи был предан на смерть, 그런데 진짜로는 но на самом деле 많은 사람의 죄를 졌다는 거예요. он понес на себе грех многих, 범죄자들 위해서 기도하셨다고 돼 и за 있습니다. преступников сделался ходатаем. 이와 같은 종이 올 것이다 그 말이에요. Вот такой вот раб придет. 처음에는 존귀한 자지만 Вначале он был достойным почтения, 그렇지만 엄청난 고난을 당해요. но он понесет невыносимые наказания. 고난 받은 다음에 영광을 받게 된다 그 말이에요. А после этих страданий будет прославлен. 이스라엘의 역사 속에서 이와 같은 사람이 나타날 것이다. И в 예수님 истории 탄생 700년 народа 전에 기록이 돼 있는 거예요. израильского такой человек явится. За 700 лет до рождения Иисуса Христа было такое пророчество. 이 고난 받는 종이 И раб, который вот так страдает, 육체적으로 어떤 모습이에요? и физически какой он вид имеет. 우리가 예수 그리스도에 대한 조각과 그림을 보잖아요. 지금도. Мы и сейчас видим скульптуры Иисуса Христа и также рисунки. 그죠? 이건 같은 거 보잖아요. 그죠? Видим рисунки, то есть иконы. 그거 전부 다 예수님 모습 아니에요. Но это не является настоящим обликом Иисуса Христа. 보세요. 사람들마다 자기에게 유리한 대로 자기 좋을 대로 해석을 하는 거예요. Потому что каждый человек, он объясняет так, как ему полезно. 백인들은 백인 예수님을 그렸어요. И белокожие, они рисовали такого вот белокожего Иисуса Христа. 흑인들은요. А негроидная раса, 흑인 예수를 그렸어요. они рисовали темнокожего Иисуса 동양인들은요. Христа. А восточные люди, 저와 같은 색깔의 예수를 наверное, 그렸어요. Иисуса Христа рисовали такого, как наши лица. 꽤 멋진 남자를 그려놨죠. 꽤 멋진 남자. Очень красивый, прекрасного вида человек, да? 마치 нарисовали такого. 만화 영화나 어떤 그 이야기 속에서 나오는 왕자님 같이 멋진 모습을 하고 있잖아요. То есть вид Иисуса Христа такой прекрасный, как у принцев в сказках и мультфильмах. 그건 예수님의 모습이 전혀 아니에요. Но это не является настоящим обликом Иисуса Христа. 자, 어떤 모습으로 오시느냐? В каком образе Он придет? Облик. 53장 1절부터 2절에 나와 있잖아요. 53 глава, с 1 по 2 стихи сказано об этом. 그는 2절에 보면은 Во втором стихе. 주 앞에서 자라나기를 연한 순 같고 Он как отпрыск и как росток из сухой земли. 마른 땅에서 나오는 줄기 같아서 И он зашел пред ним, 고운 모양도 없고 풍채도 и 없은즉 нет в нем ни вида, ни величия. 우리가 볼 때 흠모할 만한 것이 아무것도 없다. И мы видели его, и не было в нем вида. 육체적으로 예수를 봤을 때 Когда физически смотрели на Иисуса Христа, 별로 가까이 할 만한 게 없었다 그 не 말이에요. было ничего, что привлекало бы нас. 즉 к нему. 사람들의 관심을 끌 만한 모습이 없었다 그 То есть 말이에요. не было в нем такого, чтобы притягивало бы взгляды людей. 어떤 사람은 Некоторые люди, 보기만 해도 조금 이야기를 나눠보고 싶은 사람도 있잖아요. 그죠? находятся такие люди, которые, встречаемся мы с такими людьми, на которых глядя, хочется с ним поговорить. 근데 어떤 사람은요. А некоторые, 처음부터 그냥 아예 그냥 같이 있기도 싫은 사람도 있잖아요. 그죠? находятся и такие люди, на которых
только взглянешь, даже рядом не хочет стоять с ним. 예수님은 어떤 모습이에요? А Иисус, какого вида он был? 그냥 눈여겨서 볼만한 게 아무것도 없는 모습이에요. То есть он был такого вида, который ничего не притягивало нашего взгляда. 자, 성경에 예수님께서 Иисус Христос 아브라함이 나의 때 볼 것을 말했다고 돼 있거든요. 기뻐했다고 돼 있거든요. сказано, что и Авраам рад был видеть меня. 그러니까 바리새인들이 물어요. И тогда фарисеи что говорят? 네가 아직 50도 안 되었는데 Тебе нет 50. 아브라함을 보았느냐? Неужели ты видел Иисуса? 자, Вот, 예수님. простите, Авраама. 예수님 나이가 한 30살쯤 되는데 Иисусу в то время было около 30 лет. 몇 살로 보인다고요? Но как он выглядел? 누가 봐도 한 50살쯤 돼 보인다 그 말이에요. 50이 조금 안 돼 보이는 거예요. означает, что в глазах других людей он уже близок был к 50-летию. 근데 우리 시대 사람들은 역사 속에서도 Люди, современные люди, даже в истории нашей, 예수님을 얼굴에 человеческие. 주름 한 점도 없는 곱디 고운 청년으로 그려놨어요. они рисуют Иисуса Христа, изображают Иисуса Христа таким молодым, красивым. Так ведь? 주름 하나도 없죠. Нет ни морщины. 예수님 그린 그림 중에서 얼굴에 주름 보신 사람 있습니까? Кто-нибудь видел в изображении Иисуса Христа морщины? 없어요. Нет. 그게 다 소설입니다. 소설. А это все сказки. 역사적인 사실을 Исторические факты. 사람들이 소설로 만들어 놓은 거예요. 그게 Люди 이권들이. превратили в сказки. 자, 어찌됐든 Как бы то ни было, 이 사람이 누굽니까? кто этот человек? 지금 이사야 선지자한테는 그냥 이 사람이 누군지 구체적으로 누군지 잘 모르는 거예요. 이사야는 말을 하고 있지만. Исаия, хотя говорит, описывает Иисуса Христа, но он сам точно не знает, кто этот человек. 구약의 모든 선지자들이 예수님에 대해서 조금씩 얘기를 했어요. Все пророки ветхозаветного времени, они понемногу говорили об Иисусе 그런데 Христе. 이사야가 가장 많은 부분을 말했어요. Но Исаия говорил больше всех. 그렇지만은 누구인지 정확하게 몰랐어요. Но тем не менее, он тоже не знал, кто 근데 это. 성경은 내 종이라고 했어요. 내 종 А 하나님께서. Библии Бог говорит, мой раб 이 мой. 고난 받는 종이 도대체 누구냐? Кто этот раб, который 도대체 이 страдает? 종은 누구를 말하는 것이냐? И кого означает этот раб? 성경을 읽는 사람, 구약 성경을 읽는 사람은 궁금했을 거 아니에요. Тот, кто читал Библию, тот, кто читал ветхозаветные книги, наверное, над этим размышлял. Интересно ему это было, кто это. 이사야에게 물어도 몰랐고, Если даже спросить Исаию, он бы не знал. 에레미야에게 물어도 몰랐고, Если спросить Иеремию, и он не знал. 말라기에게 물어봐도 몰랐어요. Даже Малахию спросить, и он не знал. 선지자들은 기록했지만 Хотя пророки, они записывали все, 그가 누구인지 몰랐던 거예요. но они не знали, кто он. 자, 베드로전서 1장. Откроем первое послание Петра, первую главу, 173 страницу. 베드로전서 1장 10절에서 12절입니다. С 10 по 12 стихи. 173 страница, первое послание Петра, первая глава, с 10 по 12 стихи. Читаем. «К всему-то спасению относились изыскания и исследования пророков, которые предсказывали о назначенной вам благодати, исследуя на которые и на какое время указывал сущий в них Дух Христов, когда Он предвозвещал Христовы страдания и последующую за ними славу. Им открыто было, что не им самим, а нам служило то, что ныне проповедано вам благовествовавшими Духом Святым, посланным с небес, во что желают проникнуть ангелы». 구약의 선지자들은 물론 메시아가 올 것이라는 것은 알고 있었어요. Пророки ветхозаветного времени, конечно, они знали, что придет Мессия, 그리고 그 메시아를 기다렸어요. и ожидали этого Мессию. 그런데 역사 속에서 도대체 어떤 사람인지는 몰랐던 거예요. Но они не знали, кто это в истории человечества, 그래서 что 알고 это за 싶었던 거예요. человек. 알고 И 싶었던 поэтому им хотелось знать. 선지자들이 연구하고 성경을 부지런히 살폈던 거예요. И поэтому пророки, они исследовали, изыскивали. 그래서 알았던 사실이 뭐예요? И о чем они узнали? 먼저 받으실 고난이 있구나. Они узнали, что вначале будут страдания. 고난이 먼저구나. Вначале страдания. 후에 영광을 얻으시겠구나. И последующие за ними слава. 그래서 도대체 언제 이런 자가 나타날 것인가? Когда же такой человек явится? 전부 알고 싶었던 거예요. Всем хотелось об этом знать.
자, 그런데 Но 마치 이런 거죠. вот что. 오늘 손님이 오신대요. 아주 귀한 손님이. Вот, например, такое. Сегодня придет дорогой такой гость. 근데 누군지는 몰라요. Но мы не знаем, кто это человек. 그럼 어떻게 할까요, 이제? Как теперь быть? 문 밖에 나가서 Выйдя за порог 발 뒤꿈치 딱 들고 и став на цыпочки, 도대체 누구 멀리 쳐다보면 도대체 누가 올 것인가? надо далеко-далеко посмотреть, кто это, кто тот, кто 지금 идет к нам в 선지자들이 гости. 이렇게 하고 있는 거예요. Вот prороки вот так вот. 메시아가 ждали. 온다는데 Мессия должен прийти. 도대체 누구인가? Но кто он? 굉장히 궁금했다는 거예요. Их это очень 그래서 интересовало. 발끝 들고 멀리 바라보고 있는 И 거예요. поэтому они, став на цыпочки, они глядели вдаль. 우리는 선지자들과 입장이 달라요. Но наше положение другое, чем у пророка. 우리는 성경을 다 볼 수 있어요. 다. Мы можем всю Библию посмотреть. 처음부터 끝까지 다 읽을 수 있는 우리가 복 있는 사람이거든요. Блаженны мы, потому что мы от начала до конца можем все прочитать в Библии. 구약 성경은 문제집이고 И ветхозаветные книги – это книга вопросов, 신약 성경은 해답이거든요. 답안지예요. а новозаветные книги – это книга ответов. 그래서 신약 성경은 구약에 하신 애언과 그 말씀이 예수님을 가르친다는 것을 이해하도록 우리를 돕는 И 거예요. поэтому новозаветные книги помогают нам понять, что то, о чем пророчествовали в ветхозаветных книгах, это и есть Иисус. 특별히 신약 성경은 이사야의 이 말씀이 다 이루어졌다고 선포를 합니다. И также новозаветные книги провозглашают о том, что то, о чем пророчествовал Исаия, все сбылось. 마태복음 8장 17절 보시면 Откроем благовестие от Матфея, 8 глава, 17 стих. 이 8장 17절입니다. 8 страница, 8 глава, 17 стих, 8 страница благовествия от Матфея. 8장 17절입니다. 17 стих читаем. «Да будет реченное через пророка Исаию, который говорит, он взял на себя наши немощи и понес болезни». 예수님이 귀신을 쫓아내고 병든 자를 고쳐주셨습니다. Иисус Христос изгнал бесов и исцелил больных. 왜 이렇게 하셨느냐? Для чего Он это делал? 이사야 선지자를 통해서 애언을 하셨는데 Через пророка Исаию было пророчество, 이것이 이 일을 예수님이 하셨다 그 말이에요. и Иисус это все сделал, 즉, что 예수가 Исаия 누구라는 говорил, о 거예요? чем Исаия говорил. И кто этот Иисус? 이사야가 말했던 바로 그 고난받는 종이다 그 말이에요. А это означает, что Иисус и есть тот самый раб, страдающий, о котором говорит Исаия. 요한복음 12장 찾아보시면 Благовестие от Иоанна, 12 главу откроем, 요한복음 12장 38절 38 стих, 118 страница. Благовестие от Иоанна, 12 глава, 38 стих, 118 страница. Читаем. «Да сбудется слово Исаии пророка. Господи, кто поверил слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня?» 우리가 들은 바를 누가 믿었느냐? Кто поверил слышанному от 뭘 нас? 들었어요? О чем слышали? 사람들이 예수님이 이적을 행하는 것을 보았고 들었어요. Люди видели чудеса, которые Иисус Христос совершил, и они слышали об этом. 37절에 보면은 А в 37 стихе 많은 표적을 저희 앞에서 행했어요. сказано о том, что столько чудес сотворил Он пред ними, 근데 저를 믿지 않았어요. и они не веровали в Него. 이는 선지자 이사야의 말씀을 이루려고 하신 거라 그랬거든요. И далее сказано в 38 стихе, Он сделал это для того, чтобы сбылось то, о чем говорил пророк Исаия. 우리가 들은 것을 누가 믿었느냐? Кто поверил слышанному от нас? 주의 팔이 네게 나타났나이까? И кому открылась мышца 이사야 성경 딱 Господня? 그대로 지금 인용한 거예요. То есть использованы слова из книги пророка Исаии. 주의 팔이 나타나다 무슨 말이에요? 주의 팔이 Что 나타난다. означает «открылась мышца Господня»? 하나님의 능력을 얘기할 때 주님의 팔 오른손이라고 얘기를 하는 거예요. Когда говорится о силе Божией, тогда и говорится мышца Господня. 주님이 이적을 행하시니까 Когда Господь совершил чудо, 이사야 성경에 в книге пророка Исаии 주의 팔이 네게 나타났느냐?
Кому открылась мышца 주님의 Господня? 능력이 누구에게 나타났느냐? 이스라엘 너희에게 나타났지 않느냐? 그 말이에요, 지금. Сила Божья среди кого проявилась? Не среди вас ли? 이사야 Израиль. 선지자를 통해서 하나님의 백성 가운데 하나님의 능력이 나타날 것이다 그 말이거든요. А это означает, что среди народа израильского, среди народа Божьего, сила Божья явится через Иисуса Христа. 이거 이사야 성경 53장 1절이잖아요. 53 глава, 1 стих, книга пророка Исаии говорит 그런데 об этом. 예수님이 수많은 표적을 행했다는 거예요. А Иисус, явившись, как раз много чудес совершил. 이사야를 통해서 예언하신 그 말씀이 예수에게서 이루어진 것 아니냐 그 말이잖아요, И 지금. поэтому говорится, не сбылось ли слова пророка Исаии вот через Иисуса Христа? 사도행전 8장. Откроем книгу Деяний, 8 глава, 사도행전 8장 32절에서 34절. с 32 по 34 стихи, 140 страница. Книга Деяний, 8 глава, с 32 по 34 стихи, 140 страница. Читаем. «А место из Писания, которое он читал, было сие. Как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущим его безгласен, так он не отверзает уст своих. В уничижении его суд его совершился, но род его кто разъяснит, ибо изъемлет от земли жизнь его». Евнух же сказал Филиппу: «Прошу тебя сказать, о ком пророк говорит это, о себе ли или о ком другом?» 자, 여기 보시면은 И мы видим здесь. 이디오피아 내시가 성전 예배를 마치고 이제 고향으로 돌아가는 길입니다. Евнух из Эфиопии, он пришел для поклонения в храм и после поклонения возвращается домой. 성경을 읽고 있습니다. И по дороге он, сидя на колеснице, читал 무슨 Писание. 성경 읽고 Какую книгу он читал? 2000년 전에 이 사람은 Человек, который жил 2000 лет назад, 우리가 오늘 처음 읽었던 오늘 첫 본문으로 삼았던 이 성경을 읽고 있었다 그 말이에요. он читал место то из Писания, которое мы сегодня в начале вот, обратились, контекст наш. 도대체 이 사람이 누구냐? Кто это тот человек, который, о 도대체 котором говорится? 누구에 대해서 지금 이렇게 말하는 거냐 몰랐던 거예요. Он не понимал, о ком говорит пророк. 그래서 빌립이 입을 열어서 이 글에서 시작해서 예수의 복음을 전했다 이렇게 돼 있잖아요. И поэтому в 35 35 стихе 절에 сказано: «Филипп отверз уста свои и, начав от всего Писания, благовествовал ему об Иисусе». 이사야를 통해서 예언했던 것이 예수 그리스도에게 문자 그대로 다 이루어졌다는 얘기를 하는 겁니다. И он тем самым говорит о том, что то, о чем пророчествовал Исаия, пророк Исаия, все это в Иисусе Христе сбылось. 그래서 성경은 이처럼 예수 그리스도를 고난받는 종으로도 표현합니다. И таким образом Библия Иисуса Христа обозначает как раба страдающего. 그러니까 성경을 볼 때 И поэтому, когда мы читаем Библию, 예수님의 고난을 따라가면서 살펴보면 예수가 누구인지 정확하게 이해할 수 있는 거예요. если мы, следуя за страданиями Иисуса Христа, будем читать, то мы поймем, кто такой Иисус Христос. 고난받는 종이라는 게 무슨 뜻이에요? Что означает раб страдающий? 조금이라도 답을 찾아보려면 Если мы хотим хоть чуть-чуть найти ответ на это, 십자가에 달리시던 날 то тогда 저녁에 вечер, в день, который Иисус был распят, 겟세마네 동산에서 예수님이 기도하는 모습이 나와 있어요, 성경에. перед этим Иисус Христос в Гефсиманском саду молился. 굉장한 고통 가운데 쌓여 있었습니다. Он молился, страдая. 자, 누가복음 22장. Откроем благовествование от Луки, 22 главу. 자, 이제부터는 누가복음 22장을 붙잡아 두세요. Теперь вы закладку положите, 22 глава, благовествование от Луки. 자, 누가복음 22장 39절에서 46절입니다. С 39 по 46 стихи, 95 страница. С 39에서 46절 по 읽어보겠습니다. 46 стихи. 95 страница. Читаем. «И, выйдя, пошел по обыкновению на гору Илионскую. За ним последовали и ученики его. Придя же на место, сказал им: молитесь, чтобы не впасть в искушение. И сам отошел от них на вержение камня и, преклонив колени, молился, говоря:
«Отче, о, если бы ты благоволил пронести чашу сию мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет». Явился же ему ангел с небес и укреплял его, и, находясь в борении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю. Встав от молитвы, он пришел к ученикам и нашел их спящими от печали, и сказал им: «Что вы спите? Встаньте и молитесь, чтобы не впасть в искушение». 예수님과 제자들에게 매우 익숙한 겟세만의 동산입니다. Это Гефсиманский сад, который был привычен для Иисуса Христа и учеников Его. 정확하게 말하면 감람나무 숲이에요. И если четко сказать, то это лес в горе Елеонской. 이날 밤은 В эту ночь 이날 밤 이 장소는 세계 역사의 중심이 될 거예요. 세계 역사의 중심. и вечер в этом саду и был центром истории всего мира. 그리고 역사의 큰 갈림길입니다. И также является протаренным путем истории. 왜? Почему? 겟세만의 동산에서 기도하신 이날 밤은 Ночь, когда Иисус Христос молился в Гефсиманском саду, 그 다음 날 예수께서 십자가에 달리셔서 피 흘리시고 구속을 완성하심으로써 세계를 구속하실 날이었기 때문에 역사가 완전히 바뀌는 날인 거예요. это день, когда в преддверии того, что история совершенно по-другому поменялась после того, как Иисус Христос в ночь эту находился в Гефсиманском саду и молился, а на следующий день Он пошел на распятие. 이 밤이 지나면 Если только эта ночь пройдет, 세계를 구속하는 십자가 사건이 벌어진다고요. произойдет история спасения мира сего на кресте. 자, 이 동산에서 예수님이 어떤 정신 상태인가? И находясь в этом саду, в каком состоянии пребывал Иисус 어떤 마음 Христос? 상태인가 우리가 볼 수 있어요. Мы можем увидеть, каково сердце Иисуса Христа в этот момент. 사람의 몸을 입은 예수님이 어떤 모습인지 볼 수 있다고요. Мы можем увидеть облик Иисуса Христа, который в виде человеческом пришел в этот мир. 지금까지 예수님은 Иисус Христос до сегодня, 차분하게 하나님의 말씀을 늘 말씀하셨어요. Он 차분하게. подробно рассказывал о Царстве Божьем, то есть слова Божьи передавал. 그런데 이 동산에서는 아주 감정적으로 격렬해지셨어요. А в этом саду Он и преобразился, 감정적으로 아주 очень чувствительность проявил. 그런 모습입니다. Мы видим, что он чувствовал. 히브리서의 성경을 보면은 히브리서의 표현을 А 보면은 если посмотрим на обозначение послания к евреям, 여기 지금 이 겟세마네 동산에서 예수님의 모습을 히브리서 5장 7절에 말하고 있습니다. 자, послание к евреям, 찾아보세요. 5 главе, 7 стихе, к евреям 5 глава, 7 стих, рассказывается об облике Иисуса в Гефсиманском саду, 265 страница. 5장 7절입니다. 7 стих 5 главы, послание к евреям, 265 страница. Читаем. «Он во дни плоти своей сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение». 예수님이 어떤 상태입니까? Каково было состояние Иисуса? 심한 통곡과 눈물로 간구와 소원을 올렸다. Здесь же сказано, что с сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления. 마지막 날 밤 주님의 마음 상태입니다. Это и 정신 상태예요, было 지금. состоянием Иисуса Христа в последнюю ночь в Гефсиманском саду. 사람들은요. Люди, 예수님이 자기 부모에게 아버지 집에 있어야 한다고 말할 때도 부모도 이해하지 못했어요. 그죠? когда Иисус Христос сказал, что должно мне пребывать в доме отца моего, даже отец его не понял, о чем он говорит. Так ведь? 나중에 제자들에게 예루살렘으로 가야 된다고 말했을 때도 И когда он ученикам своим впоследствии сказал, что должен он идти в Иерусалим, 즉 십자가를 향해 나아가고 있다는 것을 밝혔지만 хотя он сказал, что он идет ко кресту, 주님의 말의 뜻을 이해하지 못했던 거예요. они не понимали, о чем говорит Иисус. 왜? Почему? 말씀이 감추어져 있었기 때문이에요. Потому что сокрыто было слово. 그래서 제자들이 듣고도 깨닫지 못했다 성경은 이렇게 말하고 И 있거든요. Библия говорит, что ученики, слыша, не поняли, не уразумели. 누가복음 18장입니다. Откроем благовествие от Луки, 18 главу.
누가복음 18장 18 глава, 88 страница. 31절부터 34절까지 한번 읽어보죠. Давайте прочитаем с 31 по 34 стихи, 89 страница, с 31 по 34 стихи. Читаем. «Отозвавшись 12 учеников своих, сказал им, вот мы восходим в Иерусалим, и совершится все, написанное через пророков о Сыне Человеческом, ибо предадут его язычникам, и поругаются над ним, и оскорбят его, и оплюют его, и будут бить, и убьют его, и в третий день воскреснет». Но они ничего из этого не поняли. Слова сии были для них сокровенны, и они не уразумели сказанного. 12 제자에게 자신의 고난받을 것을 말씀했는데 12 ученикам своим Иисус сказал о том, как Он будет страдать. 제자들이 이것을 하나도 깨닫지 못했더라. Но ученики Его не поняли. 하나님의 말씀이 감추어졌다 그랬거든요. И сказано далее, что сокрыты были слова. 이 성경이 Сокровенно. 알기 쉬운 글자로 기록이 돼 있어도요. Хотя Библия написана знакомыми нам всем, понятными словами. 어떤 사람들에게는 봉해진 말씀이에요. Но для 봉해진 말씀. кого-то эти слова закрытые. 몰라요. Они не понимают. 하나님이 마음을 열어서 보여주지 않으면 Если Бог не откроет наше сердце, не даст уразуметь, 성경 말씀이 어떻게 연결이 되는지 볼 수가 없어요. мы не сможем увидеть, как взаимосвязаны слова Библии. 성령의 감동으로 기록이 됐기 때문에 Так как Библия написана богодухновенно, 사람의 지혜로 이해할 수 없어요. невозможно мудростью человеческую понять. 글자는 이해하는데 Хотя мы буквы видим и знаем, 성령이 빛을 비춰 주셔야 이게 무슨 뜻인지 정확하게 알게 돼 но 있는 거예요. только тогда, когда Дух Святой осветит это слово, тогда мы поймем, что это 자, значит. 예수님이 예루살렘으로 올라간다. Иисус Христос говорит, что Он будет восходить в Иерусалим. 구약의 선지자들이 기록한 모든 것이 이제 나한테 이루어질 것이다. И говорит, совершится все написано через пророков о Сыне Человеческом. То есть 이방인들에게 обо мне. 모욕을 받고 침뱉음을 받겠다. 채찍질 당하고 죽을 것이다. И говорится, ибо предадут его язычникам, и поругаются над ним, и оскорбят его, и оплюют 자, его. 어려운 말입니까? Сложные слова? 어려워요, 쉬워요. Сложные или понятные? 듣기만 해도 알만한 말이잖아요. Ведь все понятно, если даже послушать. 그런데 무슨 말인지 몰랐다 그랬어요. Но далее сказано, что они ничего из этого не поняли. 왜 그랬을까요? Почему? 제자들 생각해 보세요. Давайте вспомним учеников. 제자들은 이 예수가 자기의 왕이 될 거라고 생각을 했어요. Ученики думали, что Иисус станет их царем. 예수님을 보면서도 Глядя на Иисуса, 예수님이 왕이시다는 것, то, что Иисус будет царь, 선지자라는 것, что Он пророк, 마지막 제사장이라는 것, что Он последний первосвященник. 이런 모든 것들을 함께 연결해서 생각을 못했어요. Они не думали об этом, связывая все всецело в единое. 우리처럼 이해하지 못했던 거예요. То есть они не воспринимали так, как мы сейчас 그 모든 понимаем. 것이 분명하게 드러난 것은 신약 성경에서예요. И все это только открылось в новозаветных книгах. 그 제자들도 예수님이 십자가 사건이 있은 다음부터 주님이 하신 말씀이 생각났더라 이런 기록 많이 보죠. И поэтому мы видим, читаем в Библии, в новозаветных книгах, что и ученики поняли это после того, как Иисус Христос был распят на кресте и воскрес. 더군다나 고난을 받는 종, 고난 받으실 것이라는 말이 이해가 되겠습니까 지금? Тем более, как они могли понять, что Иисус будет рабом, который страдает, 이것은 будет страдать? 제자들이 한 번도 생각하지 못한 거예요. Об этом не предполагали даже ученики. 분명하게 말했지만 И хотя четко он говорил об этом, 이것은 그들의 귀를 스쳐가는 말씀이었지 마음에 심어지진 않은 거예요, 이게. но эти слова были словами, которые только лишь касались их слуха, но не вникали в сердце их. 오늘도 이런 일이 수도 없이 일어나요. И на сегодняшний день неоднократно происходят такие дела. 사람들이 성경을 읽으면서 Люди, читая Библию, 이 성경이 자기하고 무슨 상관이 있는지 전혀 연결을 못 시켜요. совсем не могут связать эту Библию с собою, не понимают, как связана Библия со мною. 제자들에게 있었던 일이 То, что происходило с учениками, 오늘 또 교회당에 모인 사람들 속에 일어나는 거예요. 오늘 또. происходит
с теми, кто и сегодня ходит в церковь, 성경을 읽는데 читает Библию, 안개 속에 있는 것 같아 도대체. как 안개 будто 속에 бы 있는 они 것 в 같아. тумане находятся. 혼란스러워요. 혼란스러워. И поэтому для них это не смутно, непонятно. 이렇게 이런 것 같기도 하고 Кажется, может быть и так, 저런 것 같기도 하고. а может быть вот так. 왜 이렇게 됐을까요? Почему такое 제자들이 произошло? 언제 성경 이해했어요? Когда ученики поняли Библию? 예수님이 십자가에 돌아가시고 부활 승천하신 다음에 После того, как Иисус Христос был распят на кресте, умер и воскрес. 십자가 사건을 받아들인 다음에요. После 십자가 사건을 того, как 받아들인 다음. они приняли сердцем своим то событие, которое произошло на кресте. 그 다음부터 사도행전에 보면은 И после этого уже книги Деяния, 아 성경에 이렇게 했던 것이 바로 이 뜻이구나. они понимают, то, что в Писании было написано вот так вот что это означало. 아 주님이 이렇게 말씀하신 것이 바로 이거를 말한 것이구나. Вот о чем говорил нам Господь, вот это означает. 구원받지 않은 사람에게 성경은 봉한 셈입니다. И поэтому для неспасенных 덮여진 людей 셈이에요. 물 한 방울도 못 먹어요. является колодцем закрытым. Библия является закрытым колодцем. И ни капли воды они не могут достать из него. 박사 학위를 가져도 Если даже они имеют ученую степень, 프로페서로도요. если даже они являются докторами наук, 주님의 셈인 이 성경에서 물 한 방울도 못 먹어요. они не смогут испить из Библии, которая есть колодец Божий, он закрыт для них, не могут 이 испить капли воды. 셈의 뚜껑이 언제 열려요? Когда же откроется крышка этого колодца? 십자가의 사건이 나하고 어떤 관계가 있는지 확실히 알게 될 때, Только тогда, когда мы четко будем знать, какое отношение события, описанные в Библии, имеют ко мне. 구원받을 때입니다. 구원받을 때. То есть, когда я получу спасение. 구원을 받고 나야 비로소 Только тогда, когда получишь спасение, 이 셈에서 물을 한 방울 한 방울씩 비로소 먹기 시작하는 거예요. тогда только мы уже начинаем капли за каплей пить воду из этого колодца. 이것이 사람의 책이면 그럴 수가 없어요. А если бы это была бы просто книга человеческая, то такого невозможно было бы. 한 10번 읽으면 박사 돼버리죠. 사람의 책이라면. Если это книга человеческая, 10 раз прочитал, и ты стал докой. 근데 이건 하나님의 책이니까 Но это книга Божья. 읽으면 읽을수록 Читаешь, и чем больше читаешь, 하나님의 전지전능하심 앞에 무릎을 꿇게 되는 거예요. мы преклоняем колено пред всемогуществом Божьим. 성경은 읽으면 읽을수록 Библию, чем больше мы читаем, 우리 마음을 낮추는 책이에요. эта книга наши сердца усмиряет, 그러니까 구원받지 умоляет. 않은 사람이 성경을 읽으면 А если не спасенный человек читает Библию, 마음이 높아지게 돼 있어요. тогда гордыня поселяется в его 자기 сердце. 지식을 자랑하게 돼 있다고요. И он будет хвалиться своими знаниями. 구원받은 사람이 이 성경을 읽으면 А когда спасенный человек читает эту Библию, 가장 겸손하신 예수님의 모습을 담게 돼 있어요. он уподабливается смиренному облику Иисуса Христа. 겸손한 마음을 갖게 되는 거예요. То есть смирение будет в сердце его. 우리 중에 누가 성경을 안다고 말할 수 있어요? Кто из нас может сказать, что я знаю Библию? 몰라요. Не знаем мы. 이 깊이를 우리가 어떻게 다 이해를 해요? Как мы можем всю глубину Библии познать? 그러니까 성경을 읽을 때마다 И поэтому всякий раз, когда мы читаем Библию, 기도하게 되는 거예요. 기도하게. мы молимся. 나는 지혜가 부족해서 주님의 지혜의 그 깊이에 도달할 수가 없으니까 У меня нет мудрости такой, поэтому, Бог, я не могу понять Твою премудрость. 그러니까 주님이 도와주십시오. Помоги мне, 이 Боже. 성경을 열어서 보여주십시오. Боже, открой мне эту книгу Библия и покажи. 이것이 진실입니다. Вот в этом истина. 그래서 성경을 대할 때는요, 겸손한 마음으로 접하는 게 필요한 거예요. 겸손한 마음. И когда мы соприкасаемся с Библией, необходимо, чтобы смирение было у нас. 성경이 이해되지 않을 때 Когда мы не понимаем Библию, 그러면 기도해야 돼요. 기도. мы должны молиться. 기도하고 молиться. 겸손하고 겸손하게 생각하는 방법을 익혀야 되는 거예요. И должны научиться смирение читать. 지금 정확하게 어떤 일이 벌어지고 있습니까? А сейчас что происходит? 여호와께서 그에게 상함을 당하게 하신다 그랬죠. Здесь сказано, что Господь предаст его к напоруганию.
이사야가 분명하게 이렇게 예언을 했는데 Исаия об этом свидетельствовал, пророчествовал. 그리고 그 말을 예수님이 하셨는데 Иисус говорит об этом, 제자들은 혼란스러운 거예요. а ученики не могут это понять. 사실은 다음 날 예수님이 지실 그 십자가에서 다 이것이 밝혀지지만 И хотя на самом-то деле на следующий день на кресте все это открывается, 아직 제자들은 이해가 안 되는 거예요. но до сих пор еще ученики не могут это понять. 두 죄인 사이에 예수님이 십자가형을 당하실 겁니다. Иисус Христос будет наказан на кресте и находиться между двумя разбойниками. 주님은 배신당할 것이고 И Иисус будет уничижен. 그리고 사람들에게 거절당할 것이고 И люди будут смеяться над ним. 사람들이 버릴 것이고 И люди оставят 침을 его, 맞고 침뱉고 оплюют 채찍에 맞고 его, 모욕을 당할 거예요. оплюют его, и будут бить и убьют его. 제자들이 이걸 어떻게 이해하겠어요? И как это ученики могут понять? 왕 될 걸로 생각을 했는데 어떻게 이 사실이 이해가 되겠냐고요. Ведь они ожидали, что он будет царем. Как же тогда эти слова понять? 이 모든 것을 제외하고도 И кроме всего этого, 이 예수님의 모습 속에서 어떻게 하나님의 어떤 선한 목적이 있는지 어떻게 알겠어요? как они могут понять в этом облике Иисуса Христа, через Него, что благословенный Божий, что Он хочет сделать? 자신이 좋아하며 존경하며 따르던 선생님이 Учитель, которого они любили, за которым они следовали и почитали, 이와 같은 일을 당하는데 он должен вот такое вот перенести. 이 안에 무슨 하나님의 선한 목적이 있을 거라고 생각을 할 수 있었겠느냐 그 말이에요. Как же может быть в этом во всем добрые, благословенные помыслы Божьи? Не могли они это понять. 이사야는 어떻게 그 하나님께서 그 종이 상함을 받고 고난 받기를 원한다고 어떻게 그렇게 말할 수 있냐고요. Как можно было сказать Исаии, что Бог желает, чтобы его раб вот так вот страдал и был уничижаем? 이사야도 다 이해하지 못했을 거예요. Исаия этого поэтому тоже не понимал. 바울이 훗날 바울이 이것이 무슨 뜻인지 말하는 거예요. Впоследствии дней апостол Павел говорит, что это значило. 갈라디아서 3장 13절. Послание к Галатам, 3 глава, 13 стих. «231 страница. Послание к Галатам, 3 глава, 13 стих. 231 страница. Читаем. «Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано, проклят всяк, висящий на древе». 우리가 복을 받기 위해서 주님이 저주를 받으셨다고 얘기를 하고 있는 거예요. Здесь сказано, чтобы мы получили благословение, Господь принял на себя проклятие. 율법은 우리를 하나님께로 데려가지 못합니다. Закон не может нас привести к Богу. 그래서 율법은 우리를 저주하는 거예요. 우리는 저주. И поэтому закон нас ведет к проклятию, 우리를 심판하고 судит нас. 지옥 형벌을 선포하는 거예요. И также Он провозглашает нам наказание в аду. 그런데 예수께서 오셔서 Но Иисус пришел. 우리 대신 이 저주를 다 받으신 거예요. 십자가에서. Он на кресте понес все те проклятия, которые должны были быть на нас. 왜 십자가에 달리셔야 되느냐? Почему Он должен был быть распятым на кресте? 피를 흘려도 십자가에 안 달릴 수도 있잖아요. Ведь мог же Он пролить кровь вне распятия на 안 кресте? 그래요? Не так ли? 꼭 십자가에 달려서 피 흘려야 됩니까? Почему Он обязательно должен быть распятым на кресте? 왜 그랬을까요? Почему? 인자는 기록된 대로 가거니와 Потому что сказано, что Сын Человеческий идет, как написано. 구약 성경에 그렇게 할 것을 미리 예언을 했기 때문에 Написано в книге закона, в ветхозаветных книгах было пророчество об этом. 나무에 달려서 죽지 않으면 메시아가 아니에요. И если Он не будет распят на кресте, то это не Мессия. 그래서 13절에 기록된 바 나무에 달린 자마다 저주를 받은 자라 할 것이라 그랬잖아요. И в 13 стихе поэтому и сказано, ибо написано, проклят всяк, висящий на древе. 신명기에 이렇게 기록이 돼 있어. 신명기에. Во второзаконии об этом написано. 나무에 달린 자는 저주를 받아 죽은 것이라.
проклят всяк, висящий на древе. 그래서 예수님이 십자가에 달리신 거예요. 나무 십자가에 달리신 거예요. Поэтому Иисус Христос был распят на кресте деревянном. 그리고 우리를 대신해서 저주를 받은 거예요. И Он за нас, за всех принял проклятие на себя. 예언이 그대로 이루어진 겁니다. Все пророчество вот сбылось 그런데 дословно. 예수님이 왜 우리를 위해서 저주를 받으실까요? Так почему же Иисус за нас должен был принять проклятие? 왜 우리를 대신해서 저주를 받는 거예요? Почему Он вместо нас взял это проклятие? 히브리서 2장 Откроем 17절입니다. послание к евреям, 2 глава, 17 стих, 히브리서 2장 17절. 264 страница. К евреям, 2 глава, 17 стих, 264 страница. Читаем. «Посему он должен был во всем уподобиться братьям, чтобы быть милостивым и верным первосвященником пред Богом для умилостивления за грехи народа». 자, 형제같이 되심이 마땅하도다 모든 일에. 즉 사람이 되신 것이 마땅하다 그 말이에요. Он должен был во всем уподобиться братьям, то есть он должен был быть человеком. 그래서 하나님의 자비하고 충성된 대제사장이 되셨어요. И чтобы быть милостивым и верным первосвященником пред Богом. 왜 우리를 위해서 저주를 받았느냐? Почему он за нас понес проклятие? 여기 답이 나와 있습니다. Здесь есть ответ. 백성의 죄를 구속하려 하심이라. Для умилостивления за грехи народа. 사람들의 죄값을 치르기 위해서 Для того, чтобы заплатить за грехи народа, 나무에 달려서 죄값인 피를 다 흘리셨다 그 말이에요. он распят был на кресте, то есть на деревянный крест он зашел. 예수님이 나무에 달려서 저주를 받으신 것은 우리를 죄에서 구속하기 위해서 죄값을 갚기 위해서였다고 지금 말하고 있잖아요. Здесь сказано о том, что Иисус Христос вознес свое тело на крест для того, чтобы заплатить, искупить все наши грехи. 고린도후서 5장 21절 보시면 Второе послание к Коринфянам, 5 глава, 5장 21절입니다. 21 стих. 222 страница. Второе послание к Коринфянам, 5 глава, 21 стих, 222 страница. Читаем. «Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвой за грех, чтобы мы в нем сделались праведными пред Богом». 자, 십자가에서 저주받으신 이유가 분명하게 나와 있습니다. Четко написано, почему Он понес проклятие на кресте. 우리를 대신하여 죄를 삼으셨다 그 말이에요. Потому что Он за нас взял наши грехи на себя. 그런데 하나님은 А Бог, 죄를 알지도 못하신 자에게 그랬거든요. Он вознес эти грехи на незнавшего греха. 예수님은 죄를 알지도 못했고 Иисус не знал греха, 죄가 없어요. не был грешным, 근데 не было 우리는요. греха в нем. 우리에게 있는 건 뭐예요? А что в нас? 죄가 있어요. 죄. Грех. 사람들은 죄를 가지고 있는 거예요. Люди имеют грехи. 그런데 하나님께 가려면 Но чтобы идти к Богу, 하나님 나라에 들어가려면 чтобы войти в Царство Божие, 죄가 있으면 안 되고 нельзя, чтобы был грех, 하나님의 의가 있어야 되는 거예요. 하나님의 а 의. нужно, чтобы была правда Божья. 그래서 우리 죄를 대신해서 И 짊어지신 поэтому 거예요. Он взял за нас наши грехи на себя. 그 죄값을 예수님이 치렀기 때문에 И так как Иисус заплатил за наши грехи, 우리는 죄 없는 자로 인정을 받게 되는 거예요. и поэтому Бог признает нас безгрешными. 즉 하나님의 의를 갖게 됐다 그 말이에요. То есть, иными словами, это означает, мы правду Божью обрели. 하나님의 의는 어떻게 가져요? А как мы можем обрести правду Божью? 예수 그리스도의 흘리신 피가 우리의 죄값을 다 갚았다는 사실을 믿을 때 Тогда, когда мы уверуем, что кровь Иисуса Христа искупила все наши грехи. 그때 하나님의 의를 갖게 되는 거예요. 죄 대신에. Тогда мы вместо греха, который был у нас, обретем правду Божью. 이것이 하나님의 의입니다. Это и есть правда 이 Божья. 로마서 3장에 이걸 설명을 하고 있어요. Послание к римлянам 3 главе объясняется это. 우리에게는 의가 없습니다. У нас нет праведности, 더군다나 하나님의 의가 없습니다. тем более правды Божьей. 그 천국에 가려면 А для того, чтобы войти в Царство 하나님의 백성이 Божие, 되려면 для того, чтобы стать народом 하나님처럼 Божьим, 의가 있어야 되는데 нужно иметь как
Бог, так и у нас должна быть правда 우리는 Божия. 의가 없고 죄가 있는 거예요. А в нас нет правды, есть только грех. 그래서 십자가에서 흘리신 피로 그 죄값을 갚아버린 거예요. И поэтому кровью пролитой на кресте Он заплатил за все наши 우리의 грехи. 죄를 무효화시켜버리고 То есть Он очистил все наши грехи 그리고 나서 우리에게 의를 주신 거예요. и дал нам праведность, 믿음을 믿을 때. когда мы уверуем. 자, 그래서 우리를 위해서 이것 때문에 하나님의 의를 주기 위해서 저주를 받은 거예요. И для того, чтобы праведность от Бога мы имели, Он понес проклятие. 하나님의 진노를 가라앉히기 위해서 희생 제물이 된 겁니다. Для того, чтобы гнев Божий изгладился, Господь Иисус заплатил. 그래서 성경에서 대속이라는 말을 이해를 못하면 성경 전체를 이해를 못해요. И если мы в Библии не поймем слово «заместительная смерть», то тогда мы всю Библию не поймем. 예수님이 십자가에 달리신 것은 То, что Иисус Христос умер на кресте, 죄만 있는 우리를 대신해서 서신 거예요. 대속. Он встал вместо нас, на грешников, на место грешника. 대신 죄값을 갚아주기 위해서예요. Для того, чтобы заплатить за нас. 내가 큰 빚을 졌습니다. Вот, допустим, я у кого-то занял большую сумму, 평생 죽을 때까지 돈을 벌어도 못 갚을 만큼의 죄입니다. и это такой долг, который я даже всю жизнь, расплачиваясь, не смогу расплатить. 나는 갚을 능력이 없어요, 전혀. У меня нет никакой вот возможности заплатить. 내 아버지는 엄청난 부자예요. А мой отец богач, 내 빚을 несметный. 2배나 갚아주고도 남을 만큼만 갚. Он такой богатый, Путаю. что может два раза заплатить дважды заплатить за мои грехи, ой, 그러면은- простите, за мои долги, и все равно еще деньги останутся. 내 아버지가 내 빚을 갚아주는 게 불이합니까, 내 대신에? И поэтому 자식이 불쌍해서. из-за того, что ему жалко ему сына своего, он заплатит за грехи мои, то это будет справедливо? 어때요? Как вы думаете? 그거 왜 부정해요? 당연한 거죠, 당연한 거. Конечно, естественно, что отец заплатит за сына, да? 하나님이 그렇게 하셨다 그 말이에요. И Бог также поступил. 이것이 대속이라는 의미예요. 대속 의미. Это и имеется в виду, что заместительная 내가 смерть. 빚을 갚진 않았지만 Хотя я не заплатил, 내 сам, 아버지가 나를 대신해서 갚았어요. а мой отец за меня заплатил. 하나님이 내 죄값을 예수 그리스도라는 값을 주고 내 죄값을 갚아 치렀다고요. Бог заплатил Иисусом Христом за мои грехи. 이것이 십자가의 의미인 거예요. Это об этом говорит вся Библия. 우리는 의심이 많기 때문에 А у нас очень много сомнений, 이 사실을 믿기가 어려워요. и нам сложно в это 그래서 поверить. 구약 성경에 계속해서 애언해 놓은 거예요. И 계속해서 поэтому Бог в ветхозаветной книге постоянно об этом 여러 пророчествовал. 부분과 여러 모양으로 말씀을 한 거예요. Он говорил многократно и многообразно. 그리고 때가 이르자 И когда настало время, 예수 그리스도께서 오셔서 이 일을 이루신 거예요. Иисус Христос пришел и выполнил это. 자, 그래서 신약 성경은 예수께서 우리의 죄값을 피 흘리심으로 다 갚았다고 말하는 거예요. И поэтому новозаветные книги говорят нам, что Иисус Христос своей кровью заплатил за все наши грехи. 구약 성경은요. А в ветхозаветной книге 고난 받는 종이 올 것이다. говорится о том, что придет раб страдающий, 죄인을 위해서 대신 고난 받고 값을 치를 것이다. тот, который за грешников будет страдать и заплатит. 죄값을 갚을 것을 말해 놓은 거예요. То есть заплатит за все наши грехи, сказано. 신약 성경은 갚았다고 말하고 있는 겁니다. А новозаветные книги говорят, уже заплатил. 내가 한 일 아무것도 없어요. Я ничего не сделал. 아버지가 빚 갚아주면 아들이 뭐라 그래야 돼요? Если отец заплатил за сына, то что должен сказать сын? 아버지 내가 그 돈 갚을게요 그래요? Он должен сказать, папа, ладно, я сам заплачу. Так? 그냥 감사합니다 그러면 될 일 아니에요. 감사합니다. Достаточно только сказать, спасибо, папа. Так вот? 아버지가 그 돈 갚아주면서 너 평생 벌어서 나한테 갚아 이런 마음으로 갚아줬을까요? Неужели отец за сына, заплатив долги, он про себя думал, теперь ты, мой должник, всю жизнь будешь со мной расплачиваться, так? 아들이 불쌍해서 Нет, ему жаль сына своего. 아들을 사랑하셔서
Он любит сына своего. 그렇게 하신 거예요. И поэтому он так 그 поступил. 아버지한테 무슨 불의함이 있겠냐 그 말이에요. И поэтому какие неправедные будут мысли у отца этого. 근데 이 아들이요. И вот этот сын, 빚이 얼마나 많은데 он думает, такой большой долг. 내가 얼마나 아버지 속을 썩였는데 Сколько я причинил горя отцу. 우리 아버지가 갚아줄 리가 없지. Поэтому отец мой ни за что за меня 아니, не будет 갚았다는데도 안 받아들여요. платить. И не верит, даже ему говорят, что твой отец заплатил за тебя, а он не верит в это. 어떻게 Не 할까요? может быть такого. 어떻게 할까요? Как быть тогда? 자식이라 패 죽일 수도 없고 Он же сын, и поэтому нельзя его побить настолько, чтобы он умер. 어떻게 해야 될까요? И как быть? 어떻게 하면 자식을 믿게 할까요? 빚 갚았다는 거. Как быть, чтобы сын поверил, что отец заплатил за него? 방법이 있을까요? 없을까요? Есть способ или нет? 있어요, 없어요? Есть способ или нет? 아, 있어요. Есть. 어떤 방법이요? Какой способ? 영수증 보여두면 되잖아요. 돈 갚았다는 증서 보여주면 Надо 되잖아요. показать расписку. Вот расписка, что я заплатил. 물건 하나를 사도 Когда мы покупаем что-то, товар 우리가 какой-то, 영수증 받잖아요. 영수증. мы же получаем чек. 근데 예수님이 우리 죄값 갚아놨는데 А Иисус заплатил за все наши грехи. 영수증 없겠습니까? Неужели нет никакого ордера или никакого чека? 어디 있어요? Где? 이거잖아요, 이거. Вот она. 이거 Вот 영수증이잖아요. это и есть наш чек. 어떻게 갚았는지 자세하게 Здесь 기록됐잖아요. подробно написано, как он заплатил. 빚 갚았을까요? 안 갚았을까요? Как вы думаете, заплатил он или нет? 영수증 보면 확실하잖아요. Если мы посмотрим на этот чек, то мы видим, что да, расписка есть. 아들이 그렇게 아버지를 믿었답니다. И вот так вот отец доверял, сын доверял отцу. 빚 갚았다는 거 그렇게 믿었대요. Вот так вот поверил, что отец заплатил. 그 아들이 누굴까요? И кто этот сын? 나잖아요, 나. Я. 우리 아닙니까? Не мы ли? 우리가 그렇게 믿었어요. Мы поверили, что отец наш заплатил. 그래서 성경을 주신 거예요, 우리한테. Поэтому Бог дал нам эту книгу Библия. 자, 우리가 먼저 알아야 될 것이 있어요. Но есть то, о чем мы должны прежде знать. 고난받는 종으로서 예수님이 오셔서 하신 일은 То, что Иисус, придя в виде раба страдающего, сделал, 예수님이 어떤 성품인지를 보여줘요. показывает нам, какой характер у Иисуса. 긍휼에 풍성하신 하나님입니다. 긍휼. Он Бог, который полон милости. 죄인을 불쌍하게 여기시는 주님의 사랑. Любовь Господня, которая проявляет милость к грешникам. 긍휼입니다. То есть милость, милосердие. 우리가 이 주님의 은혜를 입었으니까 И так как мы облеклись в эту благодать Божию, 복음을 믿을 때 когда мы веруем в благую весть, 우리에게 어떤 본성이 와요? какая у нас реакция на это? 구원받지 않은 사람들을 불쌍하게 여기는 마음이 생긴다고요. У нас появляется чувство жалости к тем, кто не получил спасения. 한 사람이 구원받으면 어떤 일이 벌어져요? Когда один человек получает спасение, то что происходит? 이 소식을 내가 사랑하는 사람에게 전해주고 싶은 마음이 올라오는 거잖아요. Ведь появляется у нас желание передать эту добрую весть всем моим любимым. 누구에게요? Кому? 내 부모에게, Моим 내 родителям, 자식에게, моим 내 детям, 형제 자매에게. моим братьям и сестрам. 대부분 요게 먼저 시작이에요. Вначале вот так начинается у большинства. 욕 먹어가면서도 Даже когда их ругают, 멈출 수가 없잖아요. мы не можем остановиться. 심하게 욕하면 잠시 물러났다가 Когда они чересчур прямо сильно сердятся на нас, то 입을 тогда 닫고 мы 있으면 마음이 답답해서 견딜 수가 на 없으니까 мгновение мы замолкаем, но молча не можем сидеть, нестерпимо 또 хочется 말하잖아요. говорить. И поэтому мы опять начинаем 또 요거도 먹잖아요. разговор на эту тему. И опять нас ругают. 그죠? Так ведь? 이게 주님의 마음이거든요. Вот таково было сердце 주님이 십자가에 Господа. 달리실 때 이 긍휼하신 이 사랑을 가지고 있었던 거예요. 이게 주님의 И 성품입니다. Господь, когда Он вознес себя на крест, Он имел вот такое вот чувство, милосердие, любовь ко всем. 이것이 그리스도인에게도 똑같이 나타나는 И 거예요. вот такое же чувство проявляется и у всех христиан, 동일하게 하나님의 아들들이니까 우리는. потому что мы такие же дети Божии. 맞죠? Так ведь? 이게
실질적으로 이루어지는 거예요. 실질적으로. И поэтому это на самом деле, на практике происходит. 머릿속에서 무슨 성경 말씀이 왔다 갔다 하는 게 아니고 실제 내 생활 속에서 내 몸 속에서 일어나는 일이다 그 말이에요. Это не то, что у нас только в сознании, в наших мечтах вот бродят мысли и все. Нет, на самом деле, в нашей жизни, на практике это все происходит. 겟세마네 동산에 들어가실 때도요. Когда он шел в Гефсиманский сад, 자신보다도 제자를 먼저 챙겨요. он не себя, а вначале подготовил учеников своих. 너희가 시험에 들지 않게 깨어 있으라. Он говорит, бодрствуйте, чтобы не впасть в искушение. 그리고 제자들이 사단에게 시험 받을 것을 아시고 И зная о том, что дьявол будет искушать 사단이 учеников его, 너희를 청구할 것을 내가 안다. он говорит, что я знаю, что дьявол будет искушать вас, 근데 내가 너를 위해서 기도한다. но я молюсь за вас. 사단이 제자들을 시험할 것을 알았어요. Он знал, что сатана будет искушать учеников его. 그런데 특별히 베드로를 위해서 기도한다고 돼 있어요. И сказано особо, что он молится за Петра. 누가복음 22장 Благовествование от Луки, 22 глава. 31절 32절입니다. 22 глава, 31, 31절 32절. 31, 32 стихи. Вот. 31-32 стихи читаем. «И сказал Господь: Симон, Симон, се сатана просил, чтобы сеять вас, как пшеницу. Но я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя, и ты, некогда обратившись, утверди братьев твоих». 자, 너희를 청구하였다. 복수입니다. 너희. Он говорит, что 31절에 너희를 청구하였으나 너희를 он говорит, 요구하였으나. что сатана хочет их искушать, 자, 복수죠. чтобы сеять вас, как пшеницу. 제자들이에요. И просил он за учеников. 자, 그런데 예수님은 Иисус 이 Христос, 제자들을 위해서 기도했을 뿐만 아니라 он не только молился за учеников, 32절에 보면은 в 32 стихе, 그러나 내가 이제는 너를 위하여 베드로 한 он 사람을 говорит, я молился о тебе. 베드로 한 사람을 위해서 기도했다는 거예요. То есть он молился за одного человека, о Петра. 이 사실을 잊지 않기 원하시는 거예요. То есть он желал, чтобы об этом не забывали. 지금 예수님 어떤 상황이에요? Иисус, в каком он положении 겟세마네 сейчас? 동산에 들어가시면서부터 심히 고통스러운 상태. Перед входом в Гефсиманский сад у него страдающая душа была. 그런데도 제자들을 위해서 기도합니다. Но тем не менее, он, зная о предстоящих своих мучениях, он молится за учеников. 그래서 마태, 마가, 누가복음에서는 시험에 들지 않게 제자들에게 기도하라고 말씀을 하셨고 И поэтому благовествование от Матвея, от Марка, от Луки, он говорит ученикам своим, обращаясь, чтобы они бодрствовали и молились, чтобы не попасть в искушение. 그 다음에 요한복음에서는요. А благовествование от Иоанна, 요한복음 17장에서는 в 17 главе, 이들을 시험에서 보호해 달라고 기도합니다. 보호해 он 달라고. молится, чтобы оберегал Господь их от искушений. 여기서 한 가지 알 수 있는 게 있어요. Есть одно, о чем мы можем понять. 하나님이 사람들에게 은혜를 주실 때 Когда Бог изливает благодать свою на людей, 어떤 수단들을 통해서 주시는 걸까요? через что используя, через какие орудия Он дает? 하나님이 사람들에게 은혜를 주시는 수단들이 성경에 있는 거예요. В Библии описаны орудия, которые использует Господь, когда изливает благодать свою на людей. 예수님이 제자들을 보호하기 위해서 하나님께 기도하셨어요. 기도. Иисус Христос для того, чтобы уберечь своих учеников, молился Богу. 그래서 우리가 은혜를 누리는 일반적인 수단들이 성경에 있는 거예요. И в Библии описаны те орудия, инструменты, которые действительно мы можем использовать, и Бог использует для того, 주님의 чтобы нас 자녀들은 уберечь. 마땅히 이것을 알아야 돼요. И дети Божьи должны об этом знать 자, точно. 어떤 수단이 있습니까? 은혜를 Какие 받는 инструменты, какие орудия для благодати, для получения благодати? 성경을 읽고 묵상하는 거, Это чтение Библии и размышление. 설교를 듣는 거. Слушать проповеди. 그러면 내게 필요한 말씀을 공급해 주시는 게 맞아요. Потому что в это время, когда мы слушаем проповеди, Господь нас подкрепляет Словом Своим. 그다음에 기도. И молитва. 예수님처럼
как Иисус 그 다음에 молился. 성도들의 교제입니다. 성도들의 И 교제. далее общение с верующими. 성도들이 함께 복음을 중심으로 교제할 때 Когда святые Божии общаются, основываясь на Слове Божьем, 그리고 오늘처럼요. как сегодня, 성찬을 통해서 через причастие еще, 혹은 침례를 통해서 или же через крещение. 그리고 또 한 가지 И еще одно, 우리의 일상생활에 여러 가지 고난을 경험하게 하셔서 через то, что Он допускает в нашей жизни различные страдания. 우리에게 은혜를 전달하시는 거예요. Он через все это передает нам 그러니까 하나님이 благодать свою. 우리에게 은혜를 주시는데 은혜를 받기 위한 수단들을 사용해야 되는 거예요. И для того, чтобы Господь желает на нас излить свою благодать, а для того, чтобы получить эту благодать, мы должны использовать все эти инструменты, орудия. 저수지에 물이 가득합니다. 넘치도록. Колодец заполнен полностью водой, аж даже через край. 그런데 Вот. 끄바르찌라에서 내가 물 얻으려면 어떻게 해야 돼요? А для того, чтобы, находясь в квартире, чтобы получить воду, что я должен сделать? 수도꼭지 달아야지요. Надо мне кран, водопровод провести. 그죠? Так ведь? 그래야 물 받는 거예요. Тогда я могу воду из этого бака, из этого колодца 하나님의 достать. 창고에는 우리에게 주실 예비할 수많은 은혜가 있는데 И в кладовых Бога есть очень много всего, что Он приготовил для нас. 어떻게 받아요? Но как мы можем это все получить? 끄란이 필요해요. 끄란이. Для этого необходим кран. 그것이 기도하고 교제하고 Это молиться и общаться, 고난받고 страдать, 성경 읽고 читать Библию. 정말로 우리가 단순한 사실들이에요. И все это для нас очень простое. 그것이 은혜를 받는 수단이에요, 사실은. Но на самом-то деле все это как раз является орудием, через которое мы получаем благодать Божию. 그래서 첫 번째가 긍휼하심을 발견합니다. И в первую очередь мы обнаруживаем милосердие. 그다음에 두 번째 헌신하셨어. 헌신. И 몸을 во-вторых, 주셨어요. он был жертвующим. 자, 제자들 중에서 셋은 겟세마네 동산 더 안쪽까지 데리고 가셨죠. Из всех учеников Иисус Христос взял с собой 3 учеников и с ними вместе вошел в глубину сада. 누가복음 22장 41절에 보면은 Благовестие от Луки, 22 главе, 42 стихе, 예수님이 기도하실 때 무릎을 꿇고 있다고 돼 있어요. сказано о том, что Иисус Христос, преклонив колени, молился. 이것은 유대인들이 일반적으로 기도하는 모습이 아니에요. Это не является обычным образом, когда молятся израильтяне. 유대인들은 보통 서서 기도합니다. Потому что израильтяне обычно стоя молятся. 바리새인이 성전에 올라가서 기도한 것처럼 Точно так же, как фарисей, придя в храм, молился, 자, 이렇게 기도해요. 보통 이렇게 기도해요. 보통. обычно вот так вот, воздев высоко руки, они молятся 이것이 стоя. 일반적인 기도 방법이에요. Это был обычный метод возношения молитвы для израильтян. 근데 예수님은 무릎을 꿇고 기도했습니다. А Иисус, преклонив колени, молился. 마태복음 26장에 보면은 Благовестие от Матвея, 26 главе, 얼굴을 땅에 대고 기도했다 그랬고 сказано о том, что, преклонив главу на землю, он молился. 그리고 마지막에는 И в последний день 땅에 엎드려서 기도했다고 돼 있어요. даже сказано 마가복음 14장에는 в благовестии от Марка в 14 главе, что он, лежа навзничь, молился. 이 모습 속에서 예수님의 간절함이 나타나는 거예요. И 간절함. во всем этом облике мы видим искренность Иисуса Христа. 그리고 하나님 앞에서 굴복하는 순종의 모습이 나타나는 И 거예요. также покорность пред Господом Богом. 아주 강렬한 감정에 사로잡혀 계셨던 겁니다. То есть Иисус Христос всецело был в этих чувствах. 십자가로 나아가야 된다는 사실을 이론적으로 알고 계셨어요. 이론적으로. Он теоретически знал о том, что он должен идти на крест. 이제는요. Но теперь, 이 밤이 지나면은 если пройдет эта ночь, 실제로 십자가에 달리셔야 된다고요. он должен на самом деле взойти на этот крест. 굉장히 고통스러웠지만 И, конечно, это было очень страшно, 십자가에 달리기 위해서 간절하게 기도한 거예요. но для того, чтобы пойти на этот крест, он искренне молился. 왜냐하면 Почему? 예수님은 자기가 신성 하나님이라는 사실을 끄집어내서 사용을 안 하신 거예요. Иисус Христос ведь не использовал свою божественность. 철저하게 사람으로 서신 거예요. 사람으로. Он, чувствуя себя
действительным человеком он 왜? молился. 사람인 우리가 죄를 지었기 때문에 Почему? Потому что мы, люди, согрешили. 철저하게 사람으로서 서셔야 되는 겁니다. И поэтому он должен был, как настоящий, совершенный человек, встать. 하나님의 수많은 능력 중에서 어느 것 하나라도 끄집어내면 안 되는 거예요. Нельзя было ему воспользоваться никакими божественными свойствами. 하나님으로서 능력을 사용하는 순간 Момент, когда он бы использовал свои божественные качества, 자격을 잃어버려요. то тогда бы он утратил бы возможность, то есть право быть заместителем. 우리가 사람으로서 죄를 지었기 때문에 Так как мы, люди, согрешили. 철저하게 사람으로서 이거를 감당해야 되는 거거든요. Поэтому он должен был, как человек, понести все это наказание. 그래서 결국은 십자가로 나가잖아요. Поэтому он, в конце концов, идет на крест. 자, 드디어 이제 기도가 끝나고 일어서셔요. Он закончил молитву и 이제 поднялся. 십자가로 나갑니다. И идет ко кресту. 예수님이 딱 엎드려서 기도하는 모습은요. И то, что Иисус Христос колено преклоненно молился, 예수님 안에 얼마나 많은 고민을 드러내는 거예요. 내면의 고통을. многочисленные внутренние страдания, размышления показывают. 사람으로서 하는 말입니다. 사람으로서. То есть это не как Бог, а как человек испытывал. 아버지여 하실만 하시거든 이 잔을 내게서 지나가게 하옵소서. И поэтому он, как человек, говорит, если только ты благоволил бы пронести чашу сию мимо меня. 고난 받고 싶다는 얘기예요. 받기 싫다는 얘기예요. Как вы думаете, в этом желание получить страдания или нет? 안 받고 싶다는 얘기예요. Означает, что я не хочу страдать так. 나는 이 고통 안 받고 싶다는 얘기예요. Это, здесь Иисус говорит, что мне не хочется эту чашу испить. 주님, 이거 그냥 지나가게 하는 아버지, 이거 그냥 고통 안 받고 지나가면 안 됩니까? 지금 이렇게 И 말하고 있는 поэтому он 거예요. говорит, отче, может быть, можно мне как-то не пить эту чашу, то есть не страдать вот так. 근데 예수님의 결론은 뭐예요? Но в заключение, что он говорит? 그러나 나의 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 하옵소서. Впрочем, не моя воля, но твоя да будет. 육체를 쳐서 복종시키는 거잖아요. То есть он себя покоряет пред Словом Божьим. 고난 받기로 작정하고 나가신 거예요. И поэтому он, решив, что он должен принять этот крест, идет на крест. 가나 혼인잔치 때요. А когда в Кане Галилейской была свадьба, 마리아가 예수님에게 부탁했잖아요. когда мама Мария говорит ему, 그 예수님이 어떻게 답변하십니까? что отвечает Иисус на ее слова? 내 때가 아직 이르지 못하였나이다. Он говорит, еще не пришел час мой. 물을 포도주로 바꾸셨지만 И хотя он воду притворил в вино, 부탁을 받았을 때 когда с просьбой обратилась к нему, 아직은 내 때가 이르지 못했습니다. он говорит матери своей, что еще не время мое. 사람들의 인생은 물과 같이 맛이 없어요. 재미 하나도 없어요, 사실은. Жизнь человеческая, она такая скучная, она подобна воде. 물이 무슨 맛이 있습니까? Есть вкус у воды, 포도주는요. а вино 들어가는 순간부터 기분 좋아지는 거잖아요. с момента, когда ты выпьешь, уже настроение поднимается. 물을 포도주로 바꾼 사건이 뭐냐면 И что означает то, что он воду притворил в вино? 의미 없는 인생살이 Жизнь, которая была бессмысленной. 예수님이 더해지면 И когда к этому добавится Иисус Христос, 주님이 십자가에 달리시고 구속을 완성하시면 если Иисус Христос, будучи распят на кресте, совершит наше спасение, 인생이 포도주처럼 기쁨 가운데 살게 된다는 얘기예요. тогда мы будем жить точно так же, как после распития вина в радости. 그런데 아직은 그때가 안 됐다는 거예요. Но еще не настало то время. 고난 다음에 После страданий, 그 다음에 기쁨이 뒤따라오기 때문에 영광이 뒤따라오기 после 때문에 этого будет слава и почести. 아직은 내 때가 이르지 못하였다고 이렇게 말한 거예요. Поэтому он сказал своей матери, что еще не время. 근데 예수님이 이제는요. Но теперь Иисус. 누가복음 22장 53절에 Благовестие от Луки, 22 главе, 55 стихе. 53절 한번 찾아보죠. 53 стих читаем. «Каждый день бывал я с вами в храме, и вы не поднимали на меня рук, но теперь ваше время и власть тьмы». 내가 다닐 때 너희들이 나에게 손도 대지 안 하더니
Я ходил между вами, а вы даже рук на меня не клали. 이제는 때가 됐어. 이제는. Но теперь ваше время. 이제는 너희의 때다. Но теперь ваше время. 어둠의 권세로다 И 그랬어요. власть тьмы. 자, 그래 이제는 때가 된 거예요. То есть теперь уже настало время. 그래서 십자가로 나아가신 겁니다. И поэтому он пошел на крест. 자, 그래서 예수님께서는 자, 정말로 제자들과 함께 있을 때는 권위 있는 분이셨어요. 권위. Когда находился вместе со своими учениками, он был тем, кто имел власть. 바다의 파도도 잠잠케 하셨어요. Он усмирял волны морские. 하나님의 말씀을 담대하게 전파하는 선지자였다고요. Он был пророком, который убедительно провозглашал Слово Божье. 이제 제자들도 예수님의 전혀 다른 모습을 보고 있는 거예요. Но теперь и ученики видят совершенно другой облик Иисуса 고민하고 Христа. 갈등하는 Облик Иисуса, который думает, размышляет и страдает. 이런 모습을 한 번도 제자들이 본 적이 없어요. До этого ученики ни разу его таким не видели. 엄청난 갈등이고 고민인 거예요. Это невыносимые страдания, большие 예수님이 такие размышления. 요단강에서 물로 세례를 받으셨을 때는 Когда Иисус Христос на реке Иордан проходил водное крещение, 이것은 십자가에 달리실 것의 그림자였던 거예요. это было прообразом того, что Он в будущем будет распят на 예수님이 кресте. 물로 세례를 받았지만 Хотя Иисус прошел водное крещение, 이제는 갈보리 골고다에서 피로 세례를 받아야 되는 거예요. 피의 세례. теперь на Голгофском холме Он должен пройти крещение кровью. 나의 받을 세례가 따로 있으니 И Он говорит, крещением должен я креститься, 나의 есть крещение, 그때까지 которое 나의 я должен 답답함이 пройти. 어떠하겠느냐. И до этого времени, как я буду страдать, скорбеть? 우연히 사고로 죽는 거다고요. Просто из-за каких-то катастроф умереть. 자기가 죽는 것을 알고 죽는 건 달라요. Случайно, да, была смерть такая. А тут, если знаешь, что вот тебя настигнет смерть и 그런데 умираешь, это 엄청난 совершенно 고통 другое. 가운데 죽는다는 거는 더 힘든 거예요. Но то, что, зная, что ты в страданиях должен умереть, еще другое. 완전하고 참된 인간으로서 고난을 당하셨다 그 말이에요. Иисус Христос, будучи совершенным человеком, Он перенес эти страдания. 예수님 주변에 누가 있어요? А кто был возле Иисуса? 3년 동안 예수님을 따랐던 제자들, Ученики, которые 3 года следовали за Иисусом. 그 중에서도 3사람, И из них 3. 놀랍게도 전혀 예수를 돕지 못하는 제자들입니다. Эти ученики, которые не могли ничем помочь Иисусу Христу. 예수님을 전혀 돕지 못해요. Они не могли ничем помочь Ему. 이 동산에서 지옥에서 오는 맹공격을 받고 있는 거예요, 사실은. И на самом-то деле Иисус Христос, находясь в этом Гефсиманском саду, Он все те напасти, которые идут из ада, Он все это ощутил. 나의 하나님, 어찌하여 나를 버리시나이까? И поэтому Он говорит, Боже мой, для чего Ты меня оставил? 누구한테 한 말이에요? Кому Он говорит? 하나님께. Богу. 그리고 이거를 기록해 두셨어요. И это записано. 그리고 우리한테 말해요. И говорит нам, 어찌하여 나를 버리시나이까? для чего Ты меня 왜 оставил? 십자가에 버림이 되셨느냐고 우리에게 묻는 거예요. Он спрашивает нас, почему меня вы 이 на 십자가의 крест 의미에 послали? 대해서 답을 해야 되는 것은 우리예요. И мы должны ответить на то, что было на кресте. 믿음으로 반응해야 될 사람은 내 자신이라고요. 한 사람 한 사람. Верою мы должны среагировать, отреагировать на этот вопрос Иисуса Христа. Каждый из нас. 정신적인 큰 고통, Страдания разума, сознания. 그 육체적인 큰 고통. Страдания физические. 십자가 형벌은요, 사람이 고안한 벌 중에서 가장 끔찍하고 잔인한 벌이에요. Распятие на кресте. Из всех наказаний, которые переживают люди, это самое страшное наказание. казнь. 너무너무 고통이 크기 때문에 Так как мучения очень тяжкие. 쓸개 탄 포도주를 건넸잖아요. 쓸개 탄 И 포도주. поэтому вино с уксусом дают испить. 이게 뭘까요? Что это означает? 이게 진통제예요. 진통제. 페인킬러. Это является как бы тем, 고통을 кто 덜어주는 거예요. страдание уменьшает. 그런데 이것을 입에 대지도 않잖아요. Но Иисус Христос не захотел испить это. 마지막 고난 하나까지 다 받겠다 그 말이거든요.
А это означает, что Иисус согласен был все страдания, которые 엄청난 надо 고통입니다. перенести. 그리고 사회적으로도 사람 관계 속에서도 고통받잖아요. И даже в обществе, в отношениях с людьми он страдал. 다 도망갔어요, 다. Потому что все покинули его. 베드로는 3번이나 부인했어요. А Петр трижды отрекся от него, 고통이 너무너무 컸기 때문에 так как страдание было слишком тяжким. 천사들을 보내서 주님을 도왔다고 돼 있잖아요, 성경에. В Библии сказано, что ангелы помогали ему. 그렇지만 상황이 나아진 건 아니에요. Но ситуация не улучшилась. 천사들이 예수님의 힘을 더했지만 Хотя ангелы поддерживали его, 어떤 상황도 바꿀 수 없었고 예수님의 고난도 바꿀 수가 없었어요. но они не могли страдания, мучения эти Иисуса Христа уменьшить и помочь. 끝까지 버틸 수 있었을 뿐입니다. Только лишь они поддерживали, укрепляли 자, его. 예수님 기도 끝내고 딱 일어서셔요, 이제. Иисус Христос помолился и встал. 고민 끝났습니다. 고민은 끝났어요, 이제. И теперь все его переживания 이제 закончились. 고난의 길을 걸어가실 작정을 한 거예요. Потому что он уже принял окончательное решение 그 길을 идти путем страдания. 끝까지 가십니다. И он до конца прошел этот путь. 마틴 루터는 이거를 십자가의 신학이라고 얘기를 했어요. 십자가의 И 신학. вера креста называет это Мартин Лютер. 십자가의 вероисповедание. 신학입니다. Теология креста. 그런데 사람들은 Люди, 십자가의 신학을 마다하고 они, невзирая на то, что это теология креста, 영광의 신학을 추구한다 그랬어요. они желают, чтобы была теология славы. 영광. 교회는 점점 부유해져 가고 Церкви все богатеют. 교회는 점점 사회 속에서 힘을 가져가고 권력을 가져가고 Церковь в обществе становится все более такой почитаемой. 명예를 얻고 Власть, чтобы имела, 성공에 취해 почести 있다는 거예요. 성공에 취해 имела, 있다는 чтобы 거예요. она успехов добивалась, 더 많은 사람이 모이고 чтобы больше людей 더 собиралось, 큰 건물을 갖고 имея большие здания. 온갖 멋진 것들로 치장을 하고 꾸미고 И все это было украшено самыми-самыми драгоценными всеми. 이것은 주님의 십자가가 아니라고 얘기를 했어요. И сказано, что все это не является крестом Христа. 말씀을 전하는 신부와 목사는 점점 높아지고 И пасторы, священники, которые передают слово, они все более возвеличиваются. 이것은 영광의 신학이라고 얘기를 했어요. А это все есть теология славы. 우리는 십자가의 신학을 따라간다고 했습니다. 십자가. А мы должны следовать за теологией креста. 정말 교회에 필요한 것은 То, что на самом деле необходимо церкви, 성공이 아니고 не такое вот достижение успеха, 십자가 신학, 고난이 필요하다는 거예요. 고난이. а необходимо страдание креста. 우리가 보는 것이 바로 십자가의 신학입니다. И 성경에서. поэтому то, что мы видим в Библии, это и есть теология креста. 우리는 고난받는 종을 보는 거예요. 성경에서. И мы в Библии видим раба страдающего. 수많은 교회가 이 세상에서 성공하려고 노력해요. Но многочисленные церкви в этом мире желают добиться успеха. 그리스도를 따르는 자들이 Следующие за Иисусом Христом. 그리스도를 따르는 교회가 Церкви, которые следуют за Иисусом. 세상에서 성공하려고 하는 거 있잖아요. Желающие добиться успеха в этом мире. 성경과 달라요. Это отличается от того, что требует Библия. 우리는 고난받기 위해서 십자가 아래로 온 거예요. Мы пришли ко кресту для того, чтобы страдать. 그리스도가 결국은 승리하시지만 최후에 승리하시지만 Хотя Христос на кресте одержал действительно победу, 우리가 마지막으로 окончательную 받을 победу. 영광과 상급은 고난의 뒤편에 있는 거예요. Но наши почести и награды, которые мы впоследствии должны получить, это после страданий. 주님이 고난받는 종으로 왔다면 Если Господь пришел на эту землю 주님을 как в 따라가는 виде 우리가 раба 어떤 страдающего, 인생을 기대할 수 있겠습니까? какой же жизнь мы должны ожидать? 인자가 следующий за Иисусом. 많은 고난을 받고 죽임을 당할 거라고 성경은 기록했어요. Библия говорит, что Сын Человеческий перенесет многие страдания и будет убит. 그리고 우리에게 당부하신 말이 뭐예요? И после этого, что Он говорит нам? 주님이
사람들에게 버림받고 십자가에 달릴 것을 말한 다음에 После того, как сказал, что Иисус Христос будет распят на кресте, и люди оставят Его, 누구든지 나를 따라오려면은 затем, обращаясь к нам, говорится, кто хочет следовать за мною, 자기를 부인하고 отвергни себя, 자기 십자가를 지고 나를 따라야 될 것이다 возьми 그랬잖아. крест свой и следуй за мною. 자기를 부인하는 것에서부터 넘어집니다. То есть 사람들은. люди спотыкаются об этом, что отвергнуть себя. 성경은 그렇게 말하지만 И говорят, хотя Библия говорит так, 나는 이렇게 생각합니다. но я думаю вот так. 거기서부터 넘어져 버려요. Вот с этого момента идет падение. 자기 생각에 동의되지 않는 거 있잖아요, 성경에. Если в Библии есть что-то, что не соответствует его мнению, 하나님은 그렇게 말씀하시고 говорит, Бог говорит так, 나는 나대로 말해요. а я вот так считаю. 자기를 부인하고 해서 딱 실패하는 거예요. То есть в отвержении себя терпят поражение. 그리고 자기 십자가를 지라고 했잖아요. И далее Иисус говорит, возьми крест свой, 자, 십자가는 죽음을 말하는 거예요. а крест означает смерть. 자, 자기 십자가가 뭘까요? А что такое крест твой? 예수님의 십자가가 Крест Иисуса Христа 나의 십자가가 된 거예요. 나의 십자가. становится моим крестом. 예수 그리스도께서 돌아가실 때 Когда Иисус Христос умер, 나도 같이 죽었어요. я умер вместе с Ним. 그래서 내가 주님이 지신 그 십자가를 지고 있는 거예요. 내 것이 된 거예요. И теперь крест Иисуса Христа стал моим крестом. 이것이 Я 구원받았다 그 말입니다. этот крест 구원받았다. несу на себе. Это 주님의 и 십자가가 내 означает, 십자가가 됐어요. и это означает, что я получил спасение, и крест Христов стал моим 이게 첫 번째 крестом. 의미. Это первое значение. 그것이 진실이라면 Если это правда, 자기 십자가를 지고 따르라는 건 어떻게 발전할까요? как будет развиваться то, что возьми крест свой и следуй за мной. 사도 바울은 나는 날마다 죽노라 그랬어요. 나는 날마다 Апостол 죽노라. Павел говорил, что он каждый день умирая. 그 무슨 말일까요? Что это означает? 복음을 위해서 날마다 죽음을 무릅쓰고 죽을 각오를 하고 산다 그 말이에요. Это означало, что ради благовествования он готов был каждый день 목숨 걸고 복음을 свою 위해서 жизнь 산다는 얘기예요. отдать. 날마다. То есть, не щадя своей жизни ради благовествования, он жил. 여러분 성경 어떻게 보십니까? Как вы читаете Библию? 바울은 자기가에게 주어진 인생 다 마친 다음에 Апостол Павел, когда уже прожил всю свою жизнь, в конце своего жизненного пути, 디모데후서 1장에 이렇게 기록했어요. во втором послании Тимофею, 1 главе, 오직 написал так. 하나님의 능력을 따라서 복음과 함께 고난을 받으라. Он говорит Тимофею, обращаясь к Тимофею, прими страдания вместе с благовестием Божьим. 2장 3절에 보면은 А во 2 главе 3 стихе 그리스도 예수의 좋은 군사로 나와 함께 고난을 받으라. он говорит, как добрый воин Христов, переноси со мной страдания. 여러분 고난받는 종의 종입니다. 우리는. И мы, рабы, раба страдающего. 그러면은 우리가 복음과 함께 받아야 될 게 뭐가 있어요? Тогда что мы должны получить вместе с благовестием? 복음 때문에 Из-за благовествования 사람들에게 비웃음거리가 되고 мы становимся насмешками в устах людей. 사람들에게 반대를 받고 И люди противятся, не хотят нас видеть. 핍박을 받게 되는 거예요. И будут гнать нас. 그래서 바울이 이렇게 말합니다. И поэтому Павел говорит так. 그리스도의 남은 고난을 내 육체 가운데 교회를 위해서 채운다. Он говорит, что оставшиеся страдания Иисуса Христа я ставлю в церкви. 보세요. 그리스도의 남은 고난이 있다는 겁니다. То есть оставшиеся страдания Христовы есть. 십자가의 고난으로 끝나는 것이 아니고 Не заканчиваются страданиями на кресте. 주님이 우리에게 남겨주신 고난이 있다는 거예요. 남은 Есть 고난. страдания, которые Господь оставил и для нас. 이것은 주님의 교회를 위해서 Это для церкви Христовой, Божией. 내 육체 가운데 채운다. И это все, я этим всем наполняю свою плоть. 거듭난 사람에게 Рожденного человека. 그리스도께서 남은 고난을 주셨다는 거 아십니까? Вы знаете, что рожденному свыше человеку Христос дал оставшиеся страдания, 그걸 우리 возложил 바울도 оставшиеся. 채우고 우리도 우리 육체 가운데 채우는 거예요. И это взял на себя апостол Павел, и мы должны это взять на 우리가 себя. 말씀을 전할 때 사람들이 말씀 안 듣겠다고 하는 것이 이상한 것이 아니고 당연한 거예요. И то, что когда мы желаем кому-то благовествовать, люди не хотят слушать,
это нормальное явление, а не является 정상적인 거, ненормальным. 정상적인 거. Это нормальное 또 явление. 듣자고 하면은 А если мы еще раз обращаемся к 욕해요. ним, они начинают ругаться. 그것도 당연한 거예요. И это нормально. 왜? 그렇게 우리는 초대받았거든요. Почему? Потому что на это мы приглашены. 그리스도인 한 призваны. 사람 한 사람에게는 그리스도의 남은 고난이라는 것이 있는 겁니다. Потому что у каждого христианина есть страдания 이것을 Христова. 살아있는 동안에 내 육체 가운데 채워야 되는 거예요. И это все то, что пока мы живы на этой земле, должно наполнять мое сердце. 이것이 십자가의 신학이에요. Это и есть теология креста. 그리고 이것이 영광으로 가는 길이 되는 겁니다. И это также является путем, ведущим к славе. 이것이 영광의 길인 거예요. Это и есть путь к славе. 우리는 이 길로 가도록 초대받은 사람들입니다. Мы те, которые призваны для того, чтобы идти этим путем. 고난받는 종에게로부터 Начиная от раба страдающего, 고난으로 초대를 받은 사람이에요. мы призваны на страдания. 뭘 교회를 다니면 잘 돼요, 잘 되기는. В чем будет успех, если вы будете ходить в церковь? 그런 거짓말이 어디가 있어요? Где еще такой обман вы услышите? 구원받으면은요, Когда мы получим спасение, 더 잘 되기보다는 더 어려워져요. наоборот, не будет хорошо, а хуже. 이게 진실입니다. В этом истина. 이와 같은 일이 있으니까 Так как есть такое, 주님을 따라올 것인지 말 것인지 결정하고 선택하라고 поэтому 말이에요. вы должны решить в действительности, буду я следовать за Христом или нет. 예수님 거짓말하지 않습니다. Иисус не обманывает. 진실을 밝히시고 Он сначала говорит нам так, как есть. 이것이 십자가의 길인데 И это есть путь Христа. 주님 Христа. 오시면 이것이 영광으로 가는 길로 완전히 바뀔 것이다. Но когда Господь придет, то тогда все это будет путем славы. 이 길을 갈 것이냐라고 묻고 있는 거예요. И Он спрашивает, будешь ты следовать этим 자, путем? 우리 물어야 돼요. И мы должны спросить. 그리스도인으로서 나는 Я, будучи христианином, 교회를 위해서 ради церкви, 복음을 위해서 ради благовествования, 지금 어떤 고난을 받고 있는가 какие страдания я переношу 반드시 물어야 сейчас? 됩니다. Вы должны спросить каждый себя. 성경을 통해서 하나님의 음성을 들었다면은 Если мы через Библию услышали голос Божий, 자기 마음을 완고하게 강팍하게 하면 안 되는 거예요. мы не должны ожесточить сердце свое. 어떤 그리스도인이 Некоторый христианин 자기를 위해서 살아요. 자기를 위해서. живет ради себя, 내 가족, для своей семьи. 내 남편, 내 아내, Мой 내 자식. муж, моя семья, мои дети. 이게 틀렸어요. Это неправильно. 자기만 안전하면 됩니까? Достаточно, чтобы только у тебя все было хорошо. 우리는 본성적으로 고난받는 거 싫어해요. Мы, по сути своей, не хотим страдать. 그런데 이 고난의 강물에 발 담그지 않으면 Но если мы не опустим ноги свои в эту реку страданий, 아무 일도 일어나지 않습니다. тогда ничего не будет 나를 통해서 происходить. 한 사람도 구원 못 받아요. Не будет ни один человек, ни один человек не получит спасение через тебя. 고난으로 초대를 받았는데 Мы получили приглашение на страдание. 어떻게 응답해야 될까요? И как мы должны ответить? 고난받는 방법 가르쳐 드릴까요? Вас научить способу страдания? 고난받는 방법 뭐예요? Какой способ страдания? 입을 열어서 복음을 말해 보세요. Открываю уста, благовествуйте. 성경대로 내 삶을 바꿔가 보세요. Жизнь свою приведите соответственно написанному в Библии. 성경을 안다고 말하지 말고 Не говорите просто, что я знаю, 성경을 읽는다고 말하지 не 말고 говорите, что я читаю Библию. 내 하루의 삶의 작은 일상부터 Начиная с мелочей моей обыденной жизни, 하나님의 말씀에 맞도록 조정해야 돼요. 조정. мы должны сделать все, чтобы по Слову Божьему было. 피아노나 기타를 칠 때도요. Когда мы играем на музыкальных инструментах, на пианино или же на гитаре, 소리가 잘 나는지 처음에 조정해야 될 거 아니에요. вначале же надо опробовать инструмент, звук, правильно звучит или нет. 맞죠? Так ведь? 우리도 마찬가지예요. То же самое и 가정 안에서 в семье. 남편과 아내로서 Будучи женой или 자식과 мужем, 부모로서 будучи сыном, дочерью или же родителями, 직장에서도 и на производстве, 학교에서도 и в школе, 그리스도인으로서 삶으로 바꿔가야 되는 거예요. мы должны изменить свою жизнь достойно христианина. 날마다 성경 읽으면 뭐 할 거예요?
Что с того, что вы каждый день 항상 читаете 그 모습 Библию? 그대로. А если вы не меняетесь нисколько, остаетесь 남편에게도 таким же, 아내에게도 как вы, 항상 똑같이. относитесь так же, как и раньше к мужу и к детям, и к жене, 직장에서도 и на производстве. 안 바뀌는 거예요. 안 바뀌는 거. Не меняетесь. 이게 배신이고 반역이에요. 그거 아십니까? Вы знаете, что все это отрицание и также противление. 우리는 영광으로 가는 길에 섰습니다. Мы встали на путь славы, 영광은 고난의 뒤편에 있어요. а слава за страданиями. 주님은 우리에게 이렇게 초대한 겁니다. И вот так Господь нас призвал. 예, 여기까지 말씀드릴게요. Сегодня на этом остановимся. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희를 구속하시고 주님의 자녀 삼아 주신 은혜 감사합니다. Благодарим Тебя за благодать того, что Ты совершил наше спасение и принял нас чадами Своими. 우리의 모든 삶을 주님의 말씀대로 변화시켜 주시옵소서. Всю нашу жизнь, Боже, по Слову Твоему измени, преобрази. 자기를 부인하고 자기의 십자가를 지고 주님을 쫓아가도록 날마다 일깨워 주시옵소서. Помоги нам бодрствовать каждый день, Боже, чтобы мы, отвергая себя, взяв крест свой, следовали за Тобою. 우리의 남은 삶을 통해서 주님께 영광을 돌리도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы оставшейся своей жизнью мы прославляли Тебя. 무엇보다도 주님이 다시 오신다는 그 약속을 잊지 않고 깨어서 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Прежде всего, Боже, направляй нас, чтобы мы, не забывая о том, что Ты придешь, бодрствуя жили. 오늘 또 성찬을 통해서 주님이 고난받으신 그 죽음이 우리에게 어떠한 의미인지 더욱더 깊이 생각하도록 도와주시옵소서. И сегодня, Боже, через причастие помоги нам еще более глубокомысленно задуматься над тем, что Ты, Господь, придешь. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь.